Ханты-Мансийский автономный округ. Номер 40 у Алексея Черноусова из Сахалинской области. Номер 41 Сергей Лыгин, Томская область. 42 стартовый номер у Ильи Санникова из Тюменской области. Номер 43 Владимир Фролов, город Москва. Номер 44 Денис Катаев, Кировская область. 45 стартовый номер Степан Горкин, Республика Коми. Номер 46 Евгений Вайвородов, Удмуртская республика. Под 47 номером стартует Евгений Григорьев, Свердловская область. Номер 48 Рифат Сафиуллин, Ханты-Мансийский автономный округ. Номер 49 Ярослав Рыбочкин, Республика Татарстан. Номер 50 у Владислава Ванеева, Республика Коми. Номер 51 Роман Кайгородов, Пермский край. Под 52 номером старт примет Евгений Уряшев, Республика Коми. Номер 53 Алексей Симонов, Тюменская область. 54 стартовый номер Дмитрий Баграшов, Удмуртская республика. Номер 55 Юрий Гаврилов, Тюменская область. Под 56 номером старт примет Максим Толкачев, Томская область. Номер 57 Ильшат Нигматуллин, Удмуртская республика. Номер 58 Андрей Смолянин, Новосибирская область. 59 стартовый номер у Андрея Ещеркова из Санкт-Петербурга. Номер 60 Николай Полевой, Хабаровский край. 61 стартовый номер Яков Иванов, Сахалинская область. Номер 62 Виталий Попов, Санкт-Петербург. Номер 63 Алексей Григорьев, Рязанская область. 64 стартовый номер у Андрея Кузнецова, Пермский край. Номер 65 Кирилл Ягуба, Кемеровская область, Красноярский край. Номер 66 Андрей Краснов, Санкт-Петербург. 67 стартовый номер Иван Анисимов, Санкт-Петербург, Республика Коми. 68 стартовый номер у Андрея Власова из Сахалинской области. Под номером 69 стартует Иван Безматерный, Пермский край. Номер 70 у Александра Кочеткова из Санкт-Петербурга. А мы напоминаем участникам, перед выходом на старт необходимо одеть электронные транспондеры и чипы. Стартового дня работает бригада по одеванию чипов. Старт будет дан в 11 часов. И до старта 9 минут. Итак, 10 минут остается до старта для мужчин. Дистанция Маскар 50 километров свободным стилем. Участники не забывайте перед стартом одеть электронные чипы у белой палатки. И можете оставить инвентарь для смены лыж. Доброго дня, уважаемым любителям лыжных гонок. Мы начинаем трансляцию из Сыктывкара, где через уже менее чем 10 минут стартует заключительная гонка чемпионата страны здесь, в столице Республики Коми. Свободный стиль 50 километров масс-стартом у мужчин. Сегодня на старт выходит 70 спортсменов. Ну и посмотрим, кто из них первым придет к финишу где-то через час, наверное, полтора, где-то так, даже через 2. Да, у нас в студии сегодня президент Федерации лыжных гонок Тюменской области, мастер спорта Советского Союза по лыжным гонкам Сергей Леонидович Усольцев. Сергей Леонидович, доброго дня. Добрый день. Вот, и мы сейчас по хорошей такой же традиции заходим в группу Федерации лыжных гонок Российской Федерации в сети «Контакт». И пока заходим, да, вот мы видим сегодня там пока еще по-прежнему записи действительно нету, но есть
есть запись с репостом вчерашнего женского масс-старта. Она где-то 3-я по счету в группе федерации. Ну, к сожалению, чуть уже вниз отодвинулась. Под хорошей традицией можете заходить в группу Федерации лыжных гонок. Если у кого-то будут вопросы к Сергею Линдовичу, задавайте смело. Мы готовы на всех их ответить. Правильно? С удовольствием. С удовольствием. Тем более Тюменская область на данный момент, ну, я думаю, уже мало что им может помешать. Лидирует в общекомандном зачете чемпионата России. Помешать там, не знаю, там, наверное, там такой отрыв у вас уже, что там только чудо, наверное, и даже, наверное, уже чудо уже не может. Ну да, запас действительно хороший, и он, конечно, не может нас не радовать. Да. Вот, ну, об этом чуть попозже. Сейчас пришло время представить, наверное, красную группу лидеров, кто у нас сегодня стартует в 50-километровом масс-старте. Первый номер Максим Валикжанин, Удмуртская республика. Второй номер Артем Николаев, Татарстан. Артем Мальцев, Нижегородская область, 3-й, Алексей Виценко, 4-й, Алексей Шемякин, 5-й, Андрей Миличенко, 6-й, 7-й Петр Седов, 8-й Константин Головацкий, 9-й Александр Кулешов, 10-й Александр Уткин, 11-й Евгений Дементьев, 12-й Яков Сиземов, 13-й Дмитрий Бакланов и 14-й Рауль Шакирзянов. Вот на этом красная группа у нас сегодня завершается. Ну, напоминаю, всего 70 спортсменов, на кого еще, наверное, можно стоит обратить внимание. Ну, вот есть у нас молодой лыжник из Коми, Илья Порошкин, 18-й номер. Тоже есть уже и не молодой лыжник из Коми, Антон Зюзев, у него 22 номер. По крайней мере, раньше хорошо выступал Антон на масс-стартах, на 50-километровой дисциплине. Так что, может быть, что-то следует от него сегодня ожидать. Станислав Перляк, 35 номер, Алексей Черноусов, 40-й, Степан Дуркин из Коми, 45 номер, Рифат Софьюрин, 48-й, например, тоже. Не удивимся, если видим его в группе лидеров на текущей дистанции. Вот, ну, в общем, осталось считанные минуты. Сегодня вот мы видим, что в Тюменской области в группе лидеров-то сегодня только один спортсмен. Но это, наверное, связано с тем, что лидеры уже, может быть, даже, наверное, наелись. Или как правильно, Сергей Леонидович? Безусловно, это правильно. В том, что основные спортсмены, лидеры Тюменской области, они принимали участие в Олимпийских играх, довольно-таки успешно принимали участие в Олимпийских играх. И тем не менее у нас есть золотое правило, которое, в общем-то, ввела президент Федерации лыжных гонок России Елена Валерьевна Виальби. Несмотря на регалии, несмотря на титулы, все должны приезжать на чемпионат России и участвовать, если не во всех стартах, ну, хотя бы в 2-3 стартах они должны участвовать. Поэтому мы видим, что интерес к чемпионату России всегда очень высок. И, конечно же, те результаты, которые показывают спортсмены, они прежде всего говорят сами за себя. Поэтому я думаю, что это хорошая традиция, которую нужно продолжать. Понятно. Ну вот Александр Большунов из Тюменской области выиграл практически все гонки, в которых участвовал. Ну, там, за исключением спринта, где была вот эта досадная оплошность. Уехал уже, насколько я понимаю, да, уже была информация. Да, безусловно, уехал. Ну, вы знаете, что и один из основных лыжников, Сергей Устюгов, приболел, да, то есть не смог выступить на данных соревнованиях. Если бы он выступал, я думаю, что была бы конкуренция еще выше, и результаты могли бы меняться. Также вы знаете, что буквально через несколько дней будет в Ханты-Мансийске стартовать Ханты-Мансийский международный марафон, и ведущие лыжники пытаются наши тоже ездить на эти соревнования и выступать. Поэтому немного конкуренция уменьшается, но тем не менее вот та красная группа, которую мы видим, и в том числе один из главных фаворитов Максим Валикжанин, я думаю, что это достойные спортсмены, которые сегодня покажут высокий уровень. И я думаю, что и болельщикам, и спортсменам будет интересно. Спасибо, Сергей Леонидович. Ну, действительно, Максим Валикжанин, наверное, сейчас является главным фаворитом этой гонки. И он на текущем чемпионате России уже показал, что в хорошей форме находится. И медали выиграны в командном спринте, и в эстафете Максим ликвидировал. Сделал свое дело. Да, отставал там при приеме эстафеты почти на полминуты, но как итог, довольно уверенно прошел этап, опередил спортсмена из Коми Ремила Вокова, и довольно даже хороший отрыв привез ему. Вот, ну, Тюменская область в эстафете, в обеих эстафетах вообще 2 золота взяла.
Наверное, очень приятно было смотреть. Безусловно, очень приятно. Особенно неожиданность, конечно же, это наши девочки. Они действительно нас порадовали, потому что, если говорить прошлый сезон, то они занимали 2-е место и стартовали под 2-м стартовым номером. То в этом году счастье нам улыбнулось больше, да, и, соответственно, и девочки, и мальчики заняли 1-е место, и, соответственно, конечно, для нас это большой успех. Ну, мы еще чуть попозже вернемся непосредственно к разговору об эстафете. Вот, ну, и сейчас в ожидании, наверное, все-таки старта, да, выстраиваются спортсмены. Ну, хотя нет, еще даже 3 минуты есть. Ну, вот давайте так, если уж вернемся прямо пока сейчас к разговору про Мастарт, пока у нас есть возможность, пока мы видим лыжников. У нас уже была шутка, что у нас трансляция таких дистанционных гонок, подобно вокзалу, и ожидается прибытие такого-то спортсмена на стадионе. Ну, когда после того, как все уходят в лес, там, к сожалению, камера натягивается. Вот сегодня Яков Сеземов или Сеземов. Вот все. Вот я себе 2 точки над «ё» ставлю. Вот, честно, вот, были сложности. Неправильно, честно, фамилию называл. Вот, Яков Сеземов, Тюменская область, 92-го года, мастер спорта. Какие ожидания возлагаете? Ну, мы, безусловно, верим в своих спортсменов и, конечно, будем желать им удачи, чтобы они боролись за подиум, как минимум, а лучше всего за победу. И мы видим, что молодежь сегодня как раз показывает хорошие результаты. Это прежде всего говорит о том, что у них нет какой-то сегодня закомплексованности, да, для них нет каких-то авторитетов, то есть они стараются делать все по максимуму, и у них это получается. А если говорить вот в целом у себя в Тюменской области, то основную ставку мы делаем как раз на молодых спортсменов. И в Тюменской области мы создали центр спортивного резерва олимпийской чемпионки Луизы Носковой, где ребят с 9 класса отбираем, так скажем, со всей страны, в том числе из Тюменской области. Ну, радует то, что сейчас 75% это все-таки тюменские, а 25% это из других регионов. Но еще раз говорю, молодежь это будущее, и самое главное, я думаю, что для каждого региона создать условия для развития этого молодежного резерва. Понятно. Но напоминаем то, что у нас в студии президент Федерации лыжных гонок Тюменской области Сергей Леонидович Усольцев. В группе Федерации лыжных гонок России в комментариях, записям, я думаю, наверное, в принципе, ко всем последним можете оставлять свои вопросы, если есть. Думаем, так будет удобней. Вот, к сожалению, другого пока канала нету для связи с дорогими друзьями. Но в Ютубе мы, как Сергей Ильич не даст соврать, комментарии не видим их, да. Мы видим только вот картинку, непосредственно которую видите и вы. Ну, и все у нас готово к старту. Там даже вот считанные секунды остаются. Ну, вот, решили. Максим Валикжанин с часиками балуется. Яркий, готов. Очень яркий. Яркий спортсмен. И спортсмен, и комбинезон, и яркий и форма, его, и все. Да, и надеемся, яркий финиш будет у Максима сегодня на финише, да, тавтология такая. На 50-м километре. Да, марафон начинается после 45-го километра. Вот так. И вот у нас дан старт. Ну, давайте еще раз пробежимся с порядка с 1 по 4 номера, по 14 номера красной гонки, красной группы лидеров. Если вдруг кто-то только что подключился: Максим Валикжанин, Артем Николаев, Артем Мальцев, Алексей Виценко, 4 Алексей Шемякин, Андрей Мельченко, Петр Седов, 7 Константин Головацкий, Александр Кулешов, Александр Уткин, Евгений Деметьев, Яков Сеземов, Дмитрий Бакланов и Рауль Шакирзянов. 14 номер замыкает красную группу лидеров. Ну, я так вспоминаю, как вчера шел женский марафон, там... И неважно, какая красная, не красная группа лидеров, там спортсменок 20 с небольшим, практически до финиша шли вместе, и вот только на финише Ольга Репницына да, сделала такое хорошее ускорение и довольно уверенно выиграла гонку. Вот, для вас это не стало, наверное, сюрпризом, что у Ольги такой финиш? Или... Нет, действительно, Ольга готовилась очень хорошо, и я хотел бы сказать, что у Ольги всегда как-то так получается, что на конец сезона, вот к чемпионату России, у нее всегда наивысшая форма, хотя для спортсменов высокого класса лучше всего, когда это приходит где-то на февраль, да.
Тем не менее, я хотел бы сказать, что Ольга Репницына внесла и как раз большой результат в ту эстафету, когда выиграли женщины. Потому что при наличии только 4 сильных спортсменок можно иметь такой результат. Поэтому, в принципе, все результаты, они прогнозируемы, за каждым результатом стоит большая работа у каждого спортсмена и, естественно, большая работа тренерского штаба. И это, я бы так сказал, плод работы тренера и, конечно же, своего воспитанника. Ну, вот да, Ольга Репницына в эстафете тоже на последнем этапе была. Честно, были больше все-таки, не знаю, не ставки, как правильно сказать, а верилось, что все-таки больше Нечаевская сможет опередить на финише. И вот действительно приятным с этой неожиданностью стало, что Ольга Репницына смогла сбросить со своих плеч бронзовый призер Олимпийских игр как раз в эстафете. Так что ждем Репницыну в сборной. Я надеюсь, что действительно тренерский штаб должен сделать свои выводы. Мы знаем, что 24 апреля пройдет заседание правления в Москве в Олимпийском комитете под руководством Елены Валерьевны Вяльби, где будут сделаны последние штрихи, я бы так сказал, командным списком, кто куда попадет. И мы, естественно, со своей стороны будем делать все возможное, чтобы Ольга Репницына, как двукратная чемпионка России, попала в состав национальной сборной. Ну, вот мы пока видим первую промежуточную отсечку, 1,1 километр, Андрей Мельниченко впереди, но это, конечно же, все такие условности. Вот группа растягивается где-то секунд 10, и в этих 10 секундах 40 спортсменов. Ну, вот там если брать 15, там уже практически 50 с лишним. Так что у нас действительно все еще во многом впереди. Вот в левом верхнем углу видите нововведение Сыктывкара, левый трекер. Он, по крайней мере, хотя бы показывает зрителям, где сейчас находятся спортсмены, как долго их ожидать на стадионе. Ну, их ожидать каждые 5 километров на стадионе. Так что будем действительно наблюдать за тем, как лыжники проходят дистанцию. Но, опять же, вряд ли что-то у нас изменится до километра 40-го, 45-го. И такая группа лидеров, конечно, может быть, подсократится. Может быть, там не будет и 40, да, но должна быть все-таки. Вы знаете, я хотел бы, пользуясь случаем, пока еще у нас нет развязки гонки, поблагодарить оргкомитет КОМИ за подготовку чемпионата России. Хотел отметить то, что вы не стоите на месте, вы двигаетесь вперед. И тот новый монитор, который появился, эти камеры, которые появились на трассе, благодаря которым можно уже смотреть, как бегут наши спортсмены. Хотя бы спринт. Хотя бы спринт, да. Ну и, конечно же, онлайн-трансляция непосредственно в интернете. Это тоже шаг вперед. И я думаю, что КОМИ на этом не остановится. Я думаю, что все равно еще будет двигаться также дальше. И, соответственно, думаю, что дождемся, когда будут трансляции полноценные на телевидении. Спасибо. Так, сейчас нам принесли небольшой списочек. У нас по традиции заготовлено для зрителей, когда вот такие паузы, есть несколько видеонарезочек. Мы их увидим сегодня. И первая будет видеонарезочка с призерами непосредственно вчерашней индивидуальной гонки, вчерашнего масс-старта у женщин. Так что вот совсем... Третье место. Прекрасный, наверное, результат. Довольны ли выступлением своим? Ну, не все получилось так, как хотелось. В принципе, довольна, но всегда есть над чем работать. Поэтому полного удовлетворения результатом нет. На финише чего-то не хватило или наоборот выложились и вот благодаря этому смогли вот там на 1/10 опередить соперницу из Татарстана? Ну, наверное, чего-то все-таки не хватило. И даже не на финише, а на последнем подъеме. Ну, план на гонку был у вас... Какой вообще у вас был план на гонку? Удалось ли его полностью воплотить в жизнь? Вообще, план был такой, чтобы изначально идти в группе, после начинать натягивать, чтобы все-таки растянуть группу и уже потом отрабатывать по ходу, то есть относительно других девчонок смотреть.
Вот, интервью непосредственно небольшая нарезка Марии Истомина, бронзовый призер Мастарта у женщин. Напоминаю, что у нас в студии Сергей Лидович Усольцев, президент Федерации лыжных гонок Тюменской области. И вопросы можно задавать в группе Федерации лыжных гонок России в комментариях давайте под первой записью, действительно уж сориентируемся. Не стесняйтесь, ответим на все. Действительно, приходится повторять, потому что гонка у нас сегодня долго. Да. Люди подключаются в любой момент. Кто-то успел к 11, кто-то до сих пор просыпается, а где-то, может, уже и поздний вечер в России. Все-таки Россия большая страна страна. Большая, часовые пояса действительно охватывают. Там 12, по-моему, часовых поясов. Вот. Дальше у нас будет еще как раз... После небольшого перерыва мы увидим вместе с вами интервью Ольги Репницыной. Мы ее тоже вчера поймали. Удалось. Удалось. Хотели ее тоже сегодня к нам в студию привезти, но Ольга сказала, у меня тренировка. То есть виден подход такой в Тюменской области к тренировочному процессу. Дисциплина — это главное. Дисциплина — это факт. Вот, много разговоров действительно было в последнее время о работе команды Тюменской области, о работе Федерации Тюменской области, непосредственно о том, что действительно в данном случае в команде эстафетной, то есть лидеры основные Тюмени, на самом деле пока не из Тюмени, но это опять же такой вектор развития, вектор приглашения лучших молодых спортсменов. Как вы его дальше планируете выдерживать? И если, без конкретных фамилий, конечно же, а то вдруг кто-то еще там Ханты-Мансийскую ведет. Если кто-то на примете, другие молодые спортсмены, будете, например, следить за соревнованиями на призы рейса Петровны Сметаниной, которые будут на следующей неделе? Безусловно, мы отслеживаем все соревнования, мы смотрим рейтинги всех спортсменов. И, естественно, не буду лукавить, мы бы хотели, чтобы звездочки приходили и в Тюменскую область. Единственное, наверное, разный подход мы сегодня пытаемся делать по отношению к другим субъектам Российской Федерации. Я еще раз говорю, основной упор мы бы хотели делать это на детский возраст. То есть не так переманивать, так скажем, уже готового спортсмена, который имеет уже какие-то регалии, там уже чемпион России, уже, соответственно, чемпион мира, этапов Кубка мира и так далее. Мы стараемся все-таки через Центр спортивного резерва Луизы Носковой, он уже 8-й год работает, так скажем, и я думаю, что мы только-только начинаем получать результаты. Понятно, что создав такой центр, он не может сразу приносить плоды, потому что мы говорим, даже подготовить хорошего спортсмена, довести до Олимпиады как минимум надо 10 лет. То есть нужно цикл такой чтобы он прошел. Тем не менее, мы видим, что уже Спецов Денис, он как выпускник наших спортивных классов, то есть как раз прошел всю эту школу, сначала попал уже в сборную России, попал, как говорится, на Олимпийские игры и сегодня является призером Олимпийских игр. То есть это говорит о том, что есть классическая схема, и, соответственно, если какой-то регион не имеет таких финансовых возможностей, не имеет такой материально-технической базы, которая сегодня есть в Тюменской области, то мы, конечно же, с удовольствием готовы рассматривать, так скажем, таких ребят. Мы готовы договариваться и с тренерами, мы готовы договариваться и с президентами федерации. Вы знаете, что у нас есть разработаны негласные правила, так скажем, когда из одного субъекта в другой субъект кто-то переходит, нужно получить, во-первых, вообще согласие другого субъекта. Но еще раз говорю, для нас не самое главное взрослые, для нас самое главное дети. Но даже в детском спорте мы стараемся, еще раз говорю, упор делать на то, чтобы из наших муниципальных образований приходило как минимум 75%. Для этого проделана большая работа на территории муниципальных образований. И спасибо нашему губернатору Якушеву Владимиру Владимировичу, который поддержал нас с нашей программой, когда мы буквально за 5-7 лет на территории практически всех муниципальных образований поставили модульные лыжные базы. Это современные базы, где есть и душевые, и раздевалки, то есть условия для подготовки лыж, и где можно чай попить, и прокат, и так далее, и тому подобное. То есть, когда мы занимались спортом, у нас таких условий, безусловно, не было, и этому можно позавидовать. То есть, на сегодняшний день, я говорю, больше 50 таких модульных
модульных лыжных баз на территории муниципальных образований. То есть это дает прежде всего массовку, а из массовки всегда можно выбирать качество. Я хочу сказать, что и Республика Татарстан на сегодняшний день, в общем-то, двигается практически по нашему методу. Пути, да, по нашему пути. Да, по нашему пути. Они тоже уже буквально вчера мы разговаривали с президентом Федерации Татарстана, и он как раз сказал, что они уже 18 таких модульных лыжных баз поставили на территории своей территории. На территории своего региона, да. То есть это говорит о том, что да, мы в принципе выбрали, наверное, правильную модель, и если эта модель будет развиваться и на других субъектах Российской Федерации, я думаю, что в целом от этого выиграют только все, в том числе, самое главное, наши спортсмены. Ну и Федерация лыжных гонок. Конечно. Сами Федерация болельщики, лыжных гонок, прежде всего, конечно же, да. Ну вот мы видим сейчас спортсмены у нас подходят к завершению, так понимаю, первого круга, первых 5 километров. Как, на ваш взгляд, темп спокойный и все-таки довольно, скажем так, побыстрее идет, чем обычно для марафона? Нет, я думаю, что он как раз в среднем уровне идет, и мы видим, что здесь также пока нет каких-то лидеров, которые бы уже серьезно оторвались, так скажем, да, та же десятка, двадцатка идет в одном, так скажем, караване, и, соответственно, вся развязка, я думаю, что начнет происходить уже там после 30 километров. Ну, вот действительно, мы видим, конечно, 6-й номер Андрей Мельниченко с Красноярского края. Прорывы в любом случае Чуть-чуть, должны да, быть для того, чтобы не останавливались в целом. Это будет происходить. Сначала один лидер, потом другой лидер. Лидеры будут меняться, они будут задавать темп, и это правильно. Ну, это, в принципе, и сценарий вчерашнего женского масс-старта. Так что здесь вот контрольный отрезок 5 километров у нас прошли спортсмены. Ну, Как мы видим, вот они вот уже опять. да, уже уходят уже на второй непосредственно круг. Так что довольно красивая тоже вот картинка, когда всей гурьбой тут идут. Ну, собственно, мы опять их сейчас, скорее всего, из виду потеряем. Это нормально. Но, если не ошибаюсь, тем не менее стадион, он все-таки как-то более приспособлен для трансляции, тем более строили-то его уже не так давно, и строили уже, наверное, с учетом, в том числе и работы для не только спортсменов, не только для тренеров, но и для удобства и болельщиков, и для удобства телетрансляции. Вот, когда Тюмень в следующий раз примет чемпионат России? Вы знаете, мы готовы принимать каждый год. Для этого действительно есть все условия. И вы знаете, я немножко, вот, допустим, опоздал с приездом на чемпионат России в Сыктывкар, не потому что не хотел приехать на открытие, да, а только лишь потому, что проходил этап Кубка мира по биатлону у нас в Тюмени. И поэтому я, как президент не только Федерации лыжных гонок, а еще и биатлона, мне приходилось работать именно там. Но как только это закончилось, я в первый же день сразу же прилетел сюда. Поэтому, безусловно, все условия для этого есть, особенно все, что связано с качественной трансляцией телевидения, да, и надо сказать, что это дорогостоящее мероприятие, не каждый субъект Российской Федерации может позволить себе это, ну, тем не менее, то есть у нас это уже сделано, и поэтому оно должно использоваться. Соответственно, еще раз говорю, 24 апреля, когда мы будем проводить президиум в Москве, то, конечно же, мы будем вносить свои предложения. Но я считаю, что очень хорошо, когда чемпионат России проводится в разных местах. Вот в этом году в Сыктывкаре, я думаю, что все отметили, что долго не было чемпионата России, да, и когда в этом году его проводили, то, соответственно, было большое количество болельщиков. И интерес все-таки повышенный. И они были очень, мне кажется, рады, и интерес к этим соревнованиям очень и очень высок. Это, наверное, очень важно. Ну и в целом для популяризации лыжного спорта, я думаю, что когда появляются новые лыжные центры, в том числе и в Малиновке, пусть у него логистика не совсем хорошая, так скажем, отдаленность от самого центра, да, от города, но тем не менее новые центры появляются, и это тоже очень хорошо. Поэтому Тюмень
всегда готова, Тюмень ждет, и мы будем счастливы, если к нам приедут наши спортсмены. Ну, еще раз напомню, что у нас Сергей Леонидович Устольцев в студии, президент Федерации лыжных гонок Тюменской области. Вопросы в группе Федерации лыжных гонок России в комментариях к первой крайней пока что записи. Она посвящена не чемпионату России, а совершенно другому мероприятию, но тем не менее можете оставлять, мы их будем потихонечку озвучивать. У нас здесь пока что очередная такая промежуточная отсечка, очередная камера, которая, наверное, даже самая дальняя камера, которая у нас существует, показывает она, как лыжники проходят по лесу, в общем, по сторонам не оглядываются, и то хорошо. Сергей Ильич, вот непосредственно тоже много было вопросов и по протяжению этого чемпионата, и вообще в целом. То есть можно было в интернет не заходить во время трансляции, все вопросы были связаны с Большуновым. Ну, спортсмен за 4 олимпийские медали, не за, а благодаря им, и в том числе и благодаря своему поведению, своим высказываниям, которые не всегда, конечно, можно однозначно судить, но это если искать где-то камень подводный. Так вот, влюбил в себя всю страну, влюбил в себя всех болельщиков. Это хорошо. Вот. И вот как его находили, как за ним, как с ним велись переговоры, сразу ли он к вам перешел, согласился, или это тайна, например, за 7 замками? Да, на самом деле никакой тайны за 7 замками нет, и я думаю, что самый главный результат, то, что Большунов стал Большуновым, наверное, все-таки это его тренер, о котором хотелось бы сказать, Бородавка Юрий Викторович. Это действительно человек, который умеет профессионально готовить наших спортсменов и, самое главное, качественно подводить их к главному старту. Причем вы видите, что и Спецов, и Большунов, они как раз находятся в группе Бородавка. И я думаю, что результаты поэтому появились, так скажем. Я не сбрасываю, конечно, и ту работу, которую делают наши главные тренеры в союзе с Юрием Викторовичем Бородавко, но тем не менее, вот я думаю, что основной, главный вклад, наверное, все-таки сделал Бородавко Юрий Викторович. И, конечно же, Александр выступает уже за нас 2 года, соответственно, сказать, что на Аркане его вот просто кто-то тащил, так скажем, да, он сопротивлялся, а мы его все равно тащили, конечно же, нет, это как исключение из правил, я бы так сказал, переход. В большей степени ведь чаще всего обращаются как раз те субъекты Российской Федерации, которые не могут создать достойных условий, и они сами обращаются к нам для того, чтобы мы приняли того или другого спортсмена. Поэтому здесь тоже был переговорный процесс с Юрием Викторовичем, переговорный процесс с нашим старшим тренером Ивановым Андреем Николаевичем, ну и, конечно же, непосредственно с Министерством спорта Брянской области. И мы нашли этот компромисс, когда до Олимпийских игр он давал параллельный зачет, так скажем, в том числе и на Олимпийских играх, да? Но следующий цикл, я думаю, что мы уже пойдем самостоятельно. Спасибо. Ну, у нас пока что вопрос по гонке, кто в десятке лидеров. Ну, вот мы видели сейчас как раз промежуточную отметку, там несколько спортсменов. В общем, кто в десятке? 10 спортсменов в десятке. 10 спортсменов, да. А вообще там плотная группа из 40 человек, поэтому каждый в любой момент может на нее вырваться. Все поменяться. Вот, ну, напоминаем, да, что у нас сейчас готовится вставочка в эфир очередная, и это будет интервью как раз Ольги Репницыной из Тюменской области. С победой, очередная победа Тюменской области. Спасибо. Это такое замечательное выступление, это такая хорошая форма у вас или такой настрой? Ну, я даже не знаю, наверное, и форма, и настрой. Я хотела бы боролась до конца, думала не отпускать девчонок. Но, как всегда, решила попытать счастье на последнем подъеме. Так же получилось. Я очень счастлива. Безумно. Силы вообще остались после этого марафона? Нет, все, наверное, сил больше нет. Я все отдала на этой гонке. Все на дистанции оставила. Для вас уже чемпионат России Сыктывкара завершен, там осталась только мужская гонка. Как оцениваете свое выступление на чемпионате в целом и как выступление команды? На 5 оцениваю свое выступление на чемпионате. Это, наверное, даже самый лучший чемпионат по сравнению с прошлым годом в Ханты-Мансийске.
Вот, и вообще, мне уже слов нет даже. Ну и какие планы на ближайшее время? Ну, дальше, докатать сезон, посмотреть, может быть, еще какие-то старты отбежать. Вот, и закатиться хорошо, отдохнуть перед следующим сезоном. Вот, было интервью у нас, да, с Ольгой Репницыной, чемпионкой России из Тюменской области в эстафете и в индивидуальной гонке на 30 километров масс-стартом. Вот в студии у нас сегодня, напоминаем, Сергей Леонидович Усольцев, президент Федерации лыжных гонок Тюменской области. Группе Федерации лыжных гонок России посвящен, в записи, которая у нас в группе крайняя, посвящена она полному протоколу с праздника Северный 50 км свободным стилем, который выиграл Алексей Петухов. Можно задавать свои вопросы. Тут вот еще один вопрос приходит. А Большунов сегодня не бежит? Не бежит. Не бежит, да. Да. Мы уже объяснили, почему. Да, то есть Большунов, у него еще впереди еще, по-моему, марафон сейчас есть. Да, у него марафон будет, который он побежит в Ханты-Мансийске. Вот, и, соответственно, действительно уже количество гонок, которые он пробежал, в том числе и марафонов, да, то есть это говорит о том, что очень большая нагрузка, и, безусловно, то есть нужен отдых спортсмену для того, чтобы подготовиться к следующему сезону. Потому что, с одной стороны, человек, когда хорошо выступил на Олимпиаде, мы говорим, какая главная задача? Главная задача — все свои олимпийские медали забросить в тумбочку, про них забыть, корону убрать, и после этого очень сильно тренироваться. Тогда будет результат на следующие 4 года. Поэтому это надо делать. У нас сейчас на 9 километров Евгений Юляшев из Республики Коми ходит вперед. 66-й, дальше номер с ним Андрей Краснов, спортсмен из Санкт-Петербурга, Андрей Мельниченко 3-й. В общем, присутствие в группе лидеров спортсменов, в общем, далеко не из красной группы. Опять же, 9 километров, все объяснимо. Возможно, даже чем-то и полезно, что именно спортсмены не из красной группы, от которых вряд ли ждут, наверное, медали сегодня. Возможно, даже хорошо, что именно они вышли вперед, дает темп этой гонки. С одной стороны, для лидеров в любом случае хорошо. Либо если темп медленный, они экономят силы, если темп высокий, они понимают, что вряд ли отпустят этих спортсменов, и даже если будет небольшой разрыв, то, скорее всего, наверстают. Так что здесь мы пока видим, лыжники у нас выходят уже к финишу второго круга, да, всего у нас их 10 сегодня. И по-прежнему лидируют спортсмены из Республики Коми. 52-й стартовый номер. Но это не может нас не радовать, с одной стороны, да, и наших болельщиков, которые в большей степени находятся сегодня здесь. Здесь, конечно. Вот мы видим, Максим Валикжанин спокойно так в группе лидеров держится, все контролирует и, наверное, в спокойном темпе также и идет. Никого от себя Максим, наверное, сегодня не должен отпускать. И свою копилку наград наверняка планирует пополнить еще хотя бы одной медалью. Разумеется, что, скорее всего, планирует именно медалью высшей пробы. А получится или не получится, это мы узнаем более чем через час. Понимаем, что это спорт, и в спорте это еще и удача, которая может сопутствовать любому спортсмену. Чаще всего удача сопутствует сильному спортсмену. Это да. Сергей Ильич, в следующем сезоне дуэли Большунова и Рябова, как правильно на манеру произносить, увидим на этапах Кубка мира? Безусловно. То есть это, наверное, будет на ближайшие, если говорить о них спортсменах, ближайшие 8 лет. Я надеюсь, что это будут основой нашей сборной российской. И я думаю, что они будут задавать темп, и за ними будут тянуться все остальные. Опять же, читали интервью Александра, спрашивали его, не планирует ли он вдруг случайно перейти в биатлон. Не было такой тоже мысли его перетащить, подтянуть наш, если честно, положа руку на сердце, все-таки немножко хромающий именно в плане результата вид спорта. Вы знаете, я могу сказать, что после этой Олимпиады как-то слово биатлонист стало каким-то таким нарицательным. Чуть ли не ругательством. Чуть ли не ругательством, да, потому что, к сожалению, наши биатлонисты не смогли достойно отобраться на Олимпиаду, не смогли достойно выступить на Олимпийских играх. И если взять лыжные гонки, то здесь как раз все вплоть до наоборот, да.
Вот, поэтому я думаю, что эти спортсмены точно не собираются быть биатлонистами. Я думаю, что это действительно профессионалы в лыжных гонках. Я думаю, что они еще свое покажут, тем более, что они совсем молодые. Вот, они еще недавно стали чемпионами мира по молодежи в группе У-23. В 17 году. Да, вот. И, соответственно, мы понимаем, что у них хорошее будущее в лыжных гонках. А биатлон — это всегда в какой-то степени рулетка. Стрельнул хорошо, не стрельнул плохо. Поэтому я думаю, что не надо изобретать велосипед. И те, кто уже рожден, как говорится, для лыжных гонок, я думаю, что они должны заниматься лыжными гонками. Ну, тут у нас есть комментарий к трансляции, то, что впереди бегут ребята, может, не совсем из красной группы, но хорошие марафонисты. Ну, здесь Это замечательно. прекрасно, но здесь комментарий сейчас абсолютно по делу. Мы с вами, уважаемый Согласны. Максим Казаков, полностью согласны. И красная группа, это же, как сказать, тут это же по Руспунктам просто распределение идет. Вот. Всякое возможно. Но еще раз напомню, Да. что марафон начнется после 45-го Да, километра. конечно же. Ну, вот мы видим пожалуй, наверное, первая смена лыж. Владимир Фролов из Москвы. Спортсмен 94-го года рождения, мастер спорта. Вот, видимо, что-то не совсем понравились ему лыжи, как катят по дистанции. Покажет ли Югорский марафон? Ну, вот я на этот вопрос не отвечу, а вы, Сергей Леонидович? Ну, все, что касается Югорского марафона, надо сказать, что это все-таки международный марафон, да, куда приезжают многие страны. И я считаю, что проведение марафона в Югре очень важно в целом, опять же, для популяризации лыжных гонок, в том числе и для Федерации лыжных гонок России. Мы понимаем, что в связи с теми непонятными санкциями экономическими, политическими, да, когда пытаются у нас блокировать проведение этапов Кубка мира. Вы помните, когда в Тюмени уже было утверждено проведение этапа Кубка мира ровно год назад, да? Но тем не менее из-за политических вмешательств эти соревнования, к сожалению, от нас ушли к финнам. И сегодня международного уровня соревнования, которые проходят в Ханты-Мансийский марафон, это все-таки международный. Да? То есть это как раз говорит о том, что Россия не закрытая страна, Россия дружелюбная страна. Мы всегда готовы всех встретить, создать для всех достойные условия и, соответственно, готовы к любой конкуренции. Ну вот поступает еще один вопрос, он касается нашумевшей истории с тюменским майонезом и биатлоном. Что в Тюмени с питанием спортсменов не так? Неужели так сильно отличается от других этапов Кубка мира? Почему эта тема вообще всплыла, или это просто наши биатлонисты в Европах избаловались и теперь капризничают и претензии предъявляют? Я думаю, что это какая-то действительно такая непонятная претензия, потому что я был в составе оргкомитета по проведению этапа Кубка мира в Тюмени по биатлону, да, и хочу сказать, что было более 12 тысяч болельщиков, были созданы все условия питания не только для спортсменов, но в том числе и для людей, которые пришли поболеть за наших спортсменов, так скажем, да. Соответственно, я у всех там друзей пытался спросить одно и самое главное, то есть были ли какие-то проблемы с питанием, и все сказали, что уровень проведения этапа Кубка мира был действительно высокий, соответственно, все соответствовало всем заявленным стандартам, в том числе и питание, размещение, и все, что связано с болельщиками, зоны отдыха, даже были рок-концерты, когда завершались, так скажем, непосредственно соревнования, но людям, чтобы сразу не ехать в пробку и не толкаться, так скажем, могли посмотреть еще и культурные мероприятия. И, соответственно, все, что с питанием, ну, по крайней мере, у меня каких-то нареканий от своих друзей как бы не было, хотя я просил именно от обратного, если есть что-то плохое, дайте. Если есть действительно честные и объективные как бы претензии, мы готовы, конечно же, всегда их рассмотреть, и если есть люди, которые, так скажем, в этом виноваты, то, безусловно, их можем наказать. Ну, мы смотрим еще одна промежуточная отсечка, 11 километров. Там у нас Андрей Малафьев из Республики Коми тоже в группе лидеров появился. Но, опять же, Андрей Мельниченко, Андрей Краснов, они вот неизбежно, по-моему, в первой пятерке на всех промежуточных отсечках. Посмотрим, хватит ли им сил, хватит ли им темпа держать такую гонку и дальше. Ну, опять же,
У нас все самое интересное, безусловно, впереди, и связано оно, может быть, не только с болельщиками, специалистами, которых нам показывают, но и с спортсменами, которым в лесу. И вообще 12 тысяч человек на биатлоне, это на чемпионате на этапе Кубка мира, это действительно всенародная любовь. Да. Что делать, чтобы лыжи также любили? Безусловно, мы должны создавать условия, прежде всего, на мой взгляд, для зрелищности. То есть, с одной стороны, вот мы сегодня смотрим марафон, так скажем, да, и этот марафон интересен, что они стартуют массово все, да, то есть не через 30 секунд классически, а все. Но с другой стороны, когда они полностью уходят со стадиона, и мы их практически не видим на протяжении там 5 километров, потом они опять зашли на петлю, да, чуть-чуть мы их увидели, опять их нет, то, конечно же, интерес у зрителей к этому пропадает. Поэтому я и говорю, что необходимо делать трансляцию не только в онлайн, так скажем, непосредственно в интернете, но, конечно же, и вот тот монитор, который появился на стадионе, надо как минимум первые шаги, наверное, сделать, это увеличить количество камер по трассе, то есть для того, чтобы болельщики, находясь на стадионе, могли видеть ход этих соревнований. То есть когда они приходят на стадион, это душа, это контакт непосредственно со спортсменом, но в то же время они должны видеть, как протекает гонка. И я думаю, что вот за этим будущее, так же как все, что делается сегодня в лыжном спорте, ну согласитесь, что сегодня эстафеты, когда они бегут, они зрелищные, да, но... Эстафеты, спринты и да, командные спринты. Да, но вот спринты и командные спринты, они сегодня стали, мне кажется, даже более популярны, чем эстафеты, потому что действительно они, так скажем, находятся на глазах. Если говорить, опять же, вот та трасса, которая у нас сделана в Тюмени, то, находясь на трибуне, на основной трибуне, то есть 2,5 километра полностью, которую бегут в спринтах, то есть зрители ее видят все в реальности, так скажем. Даже не нужны камеры, они видят это все в реальности. И мы должны вот это, конечно же, создавать. И самое главное, показывать по телевидению. Когда мы будем трансляции показывать по телевидению, будет увеличиваться и количество болельщиков, и количество спортсменов, и, конечно же, количество болельщиков, которые будут приходить на данные соревнования. Я, наверное, просто с вами полностью соглашусь. Вот, ну, пока мы видим по телевидению матчи сборной России по футболу, да, это из серии вот... Хотя они проигрывают, да? Это мы сейчас мучаемся, может быть, да, кто-то у нас, болельщики, которые любят лыжные гонки, вот на данный момент, они сейчас настоящие герои, они смотрят, ну, может быть, не очень хорошую такую картинку, не очень хорошую трансляцию, потому что она просто не во всех участках, да, может быть, кого-то так напрягает. В общем, они ее смотрят, но при этом на стадионе участвуют все сильнейшие, участвуют есть настоящая борьба, есть интрига, а вот другие болельщики смотрят тоже условный футбол, где все отлично, и трансляция, и картинка, но вот с результатами-то как бы все хуже. Ну, я думаю, что мы тоже прекрасно понимаем, что болельщик чаще всего приходит на конкретных спортсменов, да, потому что даже вот если брать опять проведение чемпионата России сегодня в Сыктывкаре, то есть мы видим, когда присутствовали спортсмены Большунов, Спецов, те, кто завоевали медали на Олимпиаде, то, конечно же, интерес болельщиков гораздо выше, приходит гораздо больше, вот, каждый хочет пообщаться, каждый хочет сфотографироваться и становятся любимые какие-то спортсмены, да, поэтому, безусловно, нужны еще и результаты. Если футболисты будут выигрывать, то, конечно же, я думаю, что рейтинги будут зашкаливать. Но я хотел бы, чтобы выигрывали наши лыжники и, соответственно, чтобы болельщики как можно больше любили лыжный спорт. Я думаю, что этот спорт, наверное, более доступный. И самое главное, если брать по массовости и, я думаю, по здоровому образу жизни, то лыжные гонки самые доступные и, я думаю, что самые полезные. Напоминаю, в студии Сергей Леонидович Усольцев, президент Федерации лыжных гонок Тюменской области. Вопросы можно задавать в записи крайней Федерации лыжных гонок России, посвященной нам Мурманскому марафону. Сергей Леонидович, вопрос к вам поступает. В каком году Спецов попал в команду Тюмени? Сам ли пришел или пригласили?
Спецов, я еще раз повторюсь, в 9 классе к нам пришел, его привел к нам первый его тренер Евгений Сергеевич Ванюков. Вот. Соответственно, могу сказать, что он так же, как и все спортсмены, проходил отбор в спортивные классы, а у нас ежегодно отбирается 15 человек. И на эти 15 человек могу сказать, что конкурс на одно место примерно от 10 до 12 человек. То есть очень высокий конкурс. И можно с уверенностью сказать, что Спецов был вот, по принципу пройти не пройти. То есть с точки зрения технической подготовленности он был очень слабый, особенно все, что касается классического хода. А с точки зрения функциональной он показал хороший результат. И тренеры сделали в конечном итоге выбор такой, чтобы все-таки его взять. Как мы видим, мы не ошиблись. Спортсмен оправдал наши надежды. И я думаю, что вот такой, еще раз говорю, подход, наверное, является классическим. И это, наверное, хорошо, когда маяки все-таки еще приходят с других территорий. И маяк должен быть. Мы всегда должны стремиться к сильным. Ну, видим, спортсмены снова на стадионе. 16 номер. Впереди Андрей Малафьев из Республики Коми, спортивный клуб Рочевых. Ну, здесь и 36 номер рядом за спиной. Это у нас Равиль Валиахметов из Удмуртии. 52 номер Евгений Уляшев. Коми 49-й Ярослав Рыбочкин, Татарстан. Ну, и там, если не ошибаюсь, 12 номер как раз Яков Сеземов. Да, вот 12 номер как раз ваш побежал в Тюменской области. Вот. Подкрепился и бросился в бой дальше. У нас по-прежнему все так плотно. Видим 20 секунд, 39 спортсменов. Так что все это действительно можно отыграть в любой момент. Конечно же. Ну, постарайтесь, пожалуйста, чтобы... 15 метров это было, действительно. Постарайтесь, пожалуйста, чтобы в следующем сезоне по телевизору показывали все этапы Кубка мира и Чемпионата России. Живем на юге нашей страны, а в лыжи просто влюблены. Ну, Кубок мира, это, понятно, не к вам вопрос. Ну, я думаю, в том числе и к нам, потому что мы действительно участвовали в конкурсе на проведение этапа Кубка мира по лыжным гонкам, по Тюмень. И мы его тогда выиграли. Еще раз говорю, просто... политические события, так скажем, нас отодвинули, но это не означает, что мы сдались, так скажем, да. Это, я считаю, что правильный вопрос, и мы действительно должны бороться за проведение этапов Кубка мира на территории Российской Федерации, потому что, помните, изначально это было Демино, Ярославская область, да, и долгое время перед Сочинской Олимпиадой провели в Сочи, так скажем, но после этого вот все как-то, карты все смешались. Поэтому я полностью поддерживаю наших болельщиков, что мы действительно должны заводить этапы Кубка мира и по лыжам, и по биатлону, так скажем, вообще международные соревнования на территорию Российской Федерации. Ну а уж если говорить о чемпионатах России, то, конечно же, я думаю, что, по крайней мере, основные субъекты Российской Федерации, те, которые сегодня являются и лидерами в общем зачетом, те, которые и в финансовом плане, я имею в виду, что вполне достойные, так скажем, да, то есть их это Мансийский, Тюмень, Татарстан, и Коми, я думаю, что может это сделать себе и позволить. Я думаю, что, конечно же, мы эту трансляцию нашим зрителям должны обеспечивать. Еще один вопрос. Чем отличается подготовка и отбор профессиональных спортсменов по лыжным гонкам в России и Норвегии? Каким образом устроена спонсорская поддержка спортсменов в этих странах? Я, так скажем, не являюсь жителем или гражданином Норвегии, так скажем, к счастью, да, не был тренером, то же самое в Норвегии, но есть, так скажем, все равно общие стандарты. Допустим, что мне нравится в Норвегии? Мне нравится в Норвегии, что у них суббота-воскресенье практически не работают магазины, так скажем, они практически закрываются, особенно все, что связано с алкоголем. И народ просто-напросто берет спортивный инвентарь, встает на лыжи и катается, так скажем, да. Тем самым здоровый образ жизни прежде всего улучшается. Если говорить о подходе, так скажем, наверное, безусловно, у каждой страны свой есть подход, есть какие-то свои изюминки, может быть, даже есть какие-то свои тайны подготовки, и вряд ли кто-то их будет раскрывать.
Но могу сказать, что наша система, которая создана еще с советского периода, на мой взгляд, она профессиональная, не надо ничего выдумывать. Нужно вспомнить хорошее, как говорится, вот то, что было сделано еще и в советское время. И когда мы создавали вот эти свои спортивные классы, или Центр спортивного резерва Луизы Носковой, как сегодня он правильно уже называется, да, то мы прежде всего копировали в какой-то степени ту систему советского периода, когда в Свердловске был спортинтернат, и когда Свердлов со всей страны, так скажем, собирал спортсменов. Поэтому я думаю, что в любом случае вот эта трехступенчатая должна быть система. Первая – это детские юношеские спортивные школы, где мы работаем на массовость, где мы отыскиваем, так скажем, этих звездочек. Второй этап – это должно быть специализированное что-то, когда детям можно позволить и учиться в школе, и заниматься спортом, и в то же время выступать, так скажем, на соревнованиях. Ну и третий этап, безусловно, это центры спортивной подготовки, которые сегодня тоже есть у всех субъектов, когда уже дети начинают заниматься профессионально, так скажем, и уже там принимают решения, либо они просто дойдут до какого-то норматива, условно, там, мастера спорта, либо они посвящают себя, попадая в национальную сборную и занимаются профессиональным спортом. Спасибо. У нас есть еще вопросы, но у нас сейчас будет еще одна вставочка. У нас сейчас подготовили мы интервью с Анатолием Рочевым, с тренером сборной Республики Коми. Можно, пожалуйста, в эфир. Гордость. Анатолий, ну вот у вас в руках символичные призы за 3-е место в гонке командном спринте тренеров. Как вам вернуться на лыжню? Как вообще ощущения? Как сама гонка прошла для вас? Я с лыжни не уходил надолго. Но это очень хорошее мероприятие в рамках чемпионата России. Я думаю, что это закрепится и будем принимать участие. Ну, 3-е место довольны? Все-таки, может быть, был шанс выиграть 1-е? Да довольны? Это же для удовольствия гонкам. Понятно. Ну, смотрите, завтра у нас последняя гонка чемпионата России, мужской марафон, мужские 50 километров. Как сборная Республики Коми настраивается, как готовится, Максим какие контролирует ожидания процесс. завтрашней гонки, завтрашнего старта? Ну, эмоции выплеснулись, наверное, все вчера во время эстафет мужской и женской. Вот. Но будем работать. Ребята настроены. Мы постараемся им помочь. Цели какие-то ставите перед командой? Перед командой в целом, я думаю, цели были поставлены в начале сезона, все про них знают, а сейчас уже просто конкретно с каждым спортсменом обсуждаем, каких результатов надо достичь. Было интервью у нас с Анатолием Рочевым, представителем легендарной династии Рочевых, лыжной семьи из Республики Коми. Ну, Анатолий не очень такой многословный, на самом деле, человек. В общем, все эмоции, все в дело, да. Вот, ну, у нас 17,1 километр, лидирует Андрей Малафи, Андрей Мельниченко, Яков Сиземов, Денис Катаев, и там на 5-м месте идет Максим Валикжанин. То есть отставание Максима 11 секунд. Так что, в принципе, Максим, можно сказать, действительно все контролирует, держит гонку в темпе, не позволит никому убежать. Да. Конечно же. Где посмотреть стартовый протокол на 50-километровку вот на данную? Ну, если на сайте Федерации лыжных гонок России ее нету, то где? В группе чемпионата России по лыжным гонкам есть у нас. Безусловно, есть группа. Оргкомитета как бы есть. Да, есть у нас группа ВКонтакте, она так и называется, чемпионат России по лыжным гонкам. Там протокол должен быть, ну, по крайней мере, вывешивали. Как вы думаете, ну, напоминаем еще раз, тут Сергей Леонидович Усольцев, президент Федерации лыжных гонок Тюменской области, если вдруг кто-то недавно к нам подключился. Вопросы ему можно задавать в группе Федерации лыжных гонок России ВКонтакте в крайней прикрепленной записи, посвященной протоколу с праздника Севера на 50 км в свободном стиле.
Как вы думаете, почему в некоторых регионах отсутствует инфраструктура по лыжным гонкам и биатлону? К примеру, в Нижегородской области нет ни единого биатлонного стадиона. И в целом, не пугает ли вас ситуация, когда в скором времени на чемпионате России будут бороться несколько областей? Вы знаете, есть определенная, так скажем, проблема в этом направлении, но это не означает, что биатлонные центры должны появляться в каждом регионе. Вот, я думаю, у нас как раз уже вполне достаточно биатлонных центров, так скажем, да, а вот с развитием лыжных как раз центров мы должны, наверное, еще поработать, так скажем. Чем больше мы будем условий создавать для развития лыжного спорта, тем лучше будут обстоять дела, в том числе и в биатлоне. Мы прекрасно понимаем, что не может быть хорошего биатлониста, пока он не стал хорошим лыжником. И вообще не надо с этим процессом торопиться. Надо всегда сначала сделать все для того, чтобы человек стал, спортсмен прежде всего, развил себя максимально в лыжных гонках. Ну, ведь проще же реально научить лыжника стрелять, чем стрелка бегать на лыжах. Вы знаете, у каждого своя как бы теория есть. Я сам, когда занимался лыжными гонками, в мое время мой практически одноклассник из Тюменской области Александр Попов из Тобольска, да, то есть он как раз где-то принял решение 9 и 10, ну, в то время это, как примерно сейчас 10-11 класс, да, когда он только начал брать винтовку и начал немного просто стрелять для собственного интереса. И тем не менее, это позволило в конечном итоге ему вовремя стать хорошим, так скажем, биатлонистом, и в эстафете он стал олимпийским чемпионом. То есть это говорит, что не должно быть ранней какой-то популяризации биатлона. Я вот лично говоря против этого. Мы должны максимально, еще раз говорю, делать все для развития лыжных гонок на территории субъектов Российской Федерации. И прежде всего, я думаю, что развитие любого спорта, ну, в том числе лыжного спорта, да, наверное, зависит от главы региона. То есть, если глава региона заинтересован в том, чтобы развивался на его территории спорт, то, конечно же, я думаю, что будут созданы все условия. Ну, а задача спортивных функционеров, так скажем, да, это и тренеров, и президентов федерации и так далее, нужно заразить, в хорошем смысле слова, заразить и губернаторов, и мэров городов, да, чтобы они нашим видом спорта заболели, чтобы они любили наш вид спорта, и чтобы они создавали для нас условия. Поэтому я вот хотел бы отметить прежде всего, опять же, президента Федерации лыжных гонок России Елену Валерьевну Вяльбе, да, которая практически всегда ездит по всем субъектам Российской Федерации, встречается практически со всеми губернаторами, и везде ее тепло встречают, ее уважают, и в этом плане, я думаю, что нам повезло, и я думаю, что вот такими шагами мы должны развивать лыжные гонки. Ну вот мы смотрим, 20 километров, Андрей Малафеев из Республики Коми на первом месте. Есть небольшой отрыв, 8 секунд. Андрею, наверное, не понравился темп общей группы. Уже пробует дергать. Да, уже пробует дергать. Может быть, если получится, даже и отрыв какой-то создать. Ну, опять же, даже еще половина дистанции у нас не прошла. И мы видим, что на смену лыж у нас тоже нет. Все-таки зашел у нас один из спортсменов. И вот здесь не вижу. Наверное, Илья Порошкин, по-моему, должен был зайти. Мало кто заходит, потому да, что, наверное, в большей степени все-таки коньковый ход, да? 18 номер, Андрей. Илья Порошкин зашел. Но опять же, группа идет плотная, лыжи поменял. Если сейчас все хорошо, то группа он такой вот. Сейчас он ее догонит. Вот мы вчера смотрели у женщин, да, непосредственно 20-километровки никто не пошел за 10 километров до финиша. На смену лыж, наверное, побоялись, потому что там группа была и меньше все-таки спортсменок, и 10 километров, наверное, побоялись уже, что не догонят. Чаще всего, я думаю, что зависит все-таки от того, каким видом они бегут, да, то есть если сегодня коньковый ход, то и лыжи едут, то смысла менять их чаще всего вот, видимо, не приходится. Да, и Александр Уткин зашел, поменял лыжи, и Кирилл Вичужанин сразу два спортсмена. А вот если бы бежали классика, я думаю, что большая часть бы заходила и меняла. Ну,
коньковым ходом побыстрее должны все-таки преодолеть дистанцию. Безусловно. Вот, ну вот видим, по-прежнему на стадионе появляются спортсмены. Артем Николаев из Республики Татарстан, 41 номер и 13-й Дмитрий Бакланов, а 41-й это у нас Сергей Лытнев в Томской области. 50-й номер Владислав Ванеев, Республика Коми. Ну, в общем, отставание здесь уже все-таки у них приличное, на 20 километров образовалось. Приглашаете ли вы к себе тренеров и специалистов из других областей, так же, как и спортсменов? Безусловно, мы рассматриваем резерв не только спортсменов, но резерв, конечно же, и тренеров. Но чаще всего с тренерами всегда проблематичнее, так скажем. Не более привязаны еще, наверное, к своим Наверное, регионам. это штучный товар вообще. Если лыжники хорошие, штучные, то тренеры это тем более штучный товар. Ну и та привязанность, которая есть, наверное, к территории, уже, наверное, какие-то там родственные отношения, они не всегда позволяют. Но, тем не менее, есть и положительные, так скажем, моменты, когда вот у Спецова Дениса тот же Ваников Евгений Сергеевич приехал, и несмотря на то, что он не занимается как тренер в основной сборной Тюменской области, но тем не менее он как детский тренер очень востребован, то есть ему создали условия, дали, как сегодня называют, социальное жилье, создали все условия, и в принципе человек очень доволен. Ну вот мы видим, прошел буквально километр после 21,1, 1100 метров, и отрыв вот Андрей Малафеев уже до 4 секунд сократился, был там 8, за километр до 20 было 11. Да, то есть он порвал, подергал, в общем, понял, что в принципе можно так дальше делать, и вот сейчас вернется, скорее всего, в общую группу, догонит спортсменов, наверное, уже на следующей промежуточной отсечке будут идти все вместе. Еще один вопрос про трансляцию горского марафона, но, в принципе, на этот вопрос уже отвечали непосредственно. Ну, в общем, близится у нас к экватору, наконец, у нас гонка. Ну, видим действительно, что где-то по 2 часа, наверное, затянется по такому темпу. В районе 2 часов. Да. Ну и в 14 часов у нас запланирована, например, церемония награждения спортсменов. Очень так красочно будет. Кстати, на церемонии открытия чемпионата удалось побывать, посмотрели, понравилось? Я, к сожалению, еще раз говорю, не смог приехать на открытие не потому, что не хотел, а только лишь потому, что был на этапе Кубка мира в Тюмени, и, соответственно, был в составе оргкомитета и вынужден был до конца присутствовать. Ну, я думаю, это такая приятная тоже вынужденность все-таки, как бы этап Кубка мира, в общем, не каждый день проходит. Ну да, безусловно, тем более у себя. Проходили бы не каждый день, наверное, так, это уже так буднично, опять этот биатлон. Ну, это было бы тоже плохо. Все должно быть в меру. Это да. Так, напоминаю, у нас Сергей Леонидович Усольцев, чуть не сказал главный тренер, президент Федерации лыжных гонок Тюменской области. У нас в студии можете задавать вопросы. Вопросы мы принимаем в комментариях в группе Федерации лыжных гонок России. Ну, вот, кстати, можно даже перейти. Сейчас там появилась запись, посвященная отметке 15 километров на чемпионате России. Можно и там комментарии свои оставлять. Будем следить за ними и будем непосредственно отвечать. Ну вот видим уже, опять же, было 4 секунды, стало 2 между лидерами, и там уже и Вахрушев, Мельниченко, Рыбочкин, вот и Евгений Дементьев там не так далеко, наш олимпийский чемпион. Лидеры меняются. Лидеры меняются, дистанция продолжается, и как-то она не очень стремится сокращаться. Вот, собственно, Евгений Дементьев, заслуженный мастер спорта, Ханты-Мансийский автономный округ. Вот удивило ли вас то, что Ханты-Мансийск на этом чемпионате, ну, в общем, выступил, наверное, ниже ожиданий? Ну, вы знаете, у каждого, я думаю, что региона есть спады и есть подъемы, это нормальный процесс, так скажем. Невозможно всегда находиться в группе лидеров, но какого-то серьезного отставания в Ханты-Мансийске я не вижу. Я думаю, что они в любом случае в комплексном зачете всегда находятся в тройке, так скажем, да, и они всегда являются
лидерами, и, соответственно, я думаю, что тот путь развития, который у них есть, и, соответственно, тот президент, который у них есть, Сергей Крянин, мне с ним очень интересно. Он действительно сам профессионал, он сам занимался профессиональным спортом, и, соответственно, я думаю, что этот человек находится на своем месте и всегда будет Ханты-Мансийск под контролем, пока есть такие люди. И думаю, что если даже есть какие-то спады, они только временные. Ну, у нас сейчас еще одна будет вставка, интервью с Марией Давыденковой, серебряным призером чемпионата России в масс-старте на 30 километров. Давайте посмотрим. Второе место. Второе место. Как оцените? Хорошо ли, плохо ли? Все-таки хотелось золота. Ну, как обычно говорят, второе место — это первый проигравший, поэтому не хватило всего 3 сотых. Но так как это моя первая личная медаль чемпионата России, конечно, я довольна. А вообще, какие планы ставили перед собой на эту гонку? Ну, весь чемпионат для меня проходил достаточно скомканно, поэтому сегодня я встала с утра, посмотрела, какая хорошая погода, и решила, что сегодня я выйду на трассу и просто буду получать удовольствие от гонки. Ну, и получилось в итоге заехать в призы. Если брать по общей стороне, по общим вопросам, как вам, в принципе, чемпионат страны, как вам организация в Сыктывкаре, как прием, как болельщики? Ну, в Сыктывкар мы приезжаем каждый год, то на Кубок России, то еще на какие-нибудь соревнования, и каждый год здесь очень хороший прием, хорошее размещение, всегда идеально подготовленные трассы, поэтому, да, Сыктывкар — это одно из любимых мест в нашей стране. Ну и напоследок, у вас там уже какие-то планы на ближайшее время есть? Еще в Сыктывкаре становитесь покататься, потренироваться? Нет, дальше мы поедем на еще один марафон в Мурманскую область, в Апатиты. И там уже будем закатываться и закрывать сезон. Вообще силы остались после чемпионата, после этой гонки? Ну, как я сказала, уже чемпионат проходил для меня достаточно скомканно, поэтому, да, силы остались. Еще хочется чуть-чуть побегать под конец сезона. Вот, интервью Марии Давыденковой, серебряный призер чемпионата России по лыжным гонкам, был у нас в студии, был у нас в эфире. А в студии у нас сегодня Сергей Леонидович Усольцев, президент Федерации лыжных гонок Тюменской области. И мы по-прежнему принимаем вопрос от болельщиков, от зрителей трансляции в группе Федерации лыжных гонок России. Сейчас посмотрим обновление. Да, вот теперь уже можно свои комментарии оставлять в посте, посвященном чемпионату России, непосредственно посвященном 15-километровой отметке. Вот у нас там записи обновляются, мы будем все-таки в крайне везде приглашать. Еще один вопрос. Анна Жеребятева, 97-го года рождения, уже в Кубках мира участвует. Не рано ли для такой юной спортсменки? Еще не насытилась победами. Ну, на этот вопрос можно ответить 21 год Большунов, 21 год Спецов, которые уже имеют олимпийские награды. Если смотрим Норвегию, Клеба, который стал олимпийским чемпионом, тоже 21 год, только еще молодежный чемпионат мира. Поэтому, я думаю, как раз мы не должны засиживаться и долго выпаривать, так скажем, наших спортсменов. Нужно молодежи давать возможность выступать на международных соревнованиях, потому что только на международных соревнованиях, только с сильными спортсменами они смогут набирать свои силы, так скажем, они смогут повышать свою квалификацию и быть конкурентоспособными. Поэтому я думаю, что здесь главное не переусердствовать в тренерском процессе, да? Когда нагрузки большие, маленькие, так скажем, и так далее и тому подобное. А вот участие в международных соревнованиях, они, безусловно, нужны, важны, и я думаю, что наши спортсмены будут участвовать. Ну вот мы видим 23,8 километров, в общем, как и прогнозировали, Андрея Малафеева догнали, и вот он уже в общей группе у нас идет. Евгений Вахрушев вырвался на такое промежуточное первое место, но самое главное, опять же, что здесь есть Максим Валикжанин, идет на 4-м месте. Интрига остается. Ну вот смотрели мы финиш Максима в командном спринте, прежде всего, там, где, не знаю, там, как это ему удалось. Ну, точнее, знаем, мы все прекрасно это видели, да, но
до последнего не верилось, что вырвет он для Удмуртии бронзу. И там, конечно же, не обидно ли было, да, такой финиш? Ведь вы бы вырвали-то бронзу у второй команды Тюмени. Вы знаете, вот если честно говорить про Максима Валиджанина, это мой любимый спортсмен. Я его действительно уважаю. Это трудяга, человек от Сахи, который действительно заслуживает уважения. И мне было настолько обидно, когда такому человеку, как Валиджанину, не дали возможность выступить на Олимпийских играх. То есть человеку, можно сказать, в какой-то степени чуть ли не сломали судьбу. Но очень хорошо, что, опять же, Елена Валерьевна Вяльби, в отличие от других, наверное, президентов Федерации, боролась за своих спортсменов, участвовала во всех кассах, во всех судах, во всех разбирательствах. Она всегда была на слуху, она была для них не совсем удобная. И благодаря тому, что была такая борьба за наших спортсменов, вы знаете, что им, восстановили медали, то есть в командном зачете на Сочинской Олимпиаде мы остались лидерами. Ну и самое главное, у спортсменов появилась возможность дальше участвовать в этих соревнованиях. Что такое для Максима Валиджанина лыжный спорт? Я думаю, это его жизнь. Я думаю, что он вряд ли себя мыслит вне лыжных гонок. И он не раз об этом говорил в своем интервью. И я еще раз говорю, я восхищаюсь этим человеком. И хотел бы, чтобы наши лыжники были похожи непосредственно на него. Ну вот мы сейчас вернемся к разговору о Максиме. Пока видим спортсмена снова на стадионе. 25 километров, вот как раз экватор. Ну, видим, 25 за 1 час и 2 минуты, считаем, прошли. Андрей Мельниченко здесь видим по-прежнему, 16-й номер, Андрей Малафьев, Яков Сеземов, вот. 5-й номер, Алексей Шемякин, Архангельская область. Ну, здесь все, опять же, плотно. Даже больше, чем 20 человек, наверное, в районе 30. Сейчас они прошли на стадион. То есть вчерашний день повторяется пока, абсолютно, да? То есть, не исключено, что все решится на финише, но не исключено, что все решится на финише, рискну предположить, в судьбе за серебро. Наверное, Мне кажется, что зная, в какой форме сейчас ваш любимый Максим Валиджанин, он должен все-таки до финиша уже где-то обеспечить себе золото. Не прямо на прямой, но на подъеме, ближе к подъему. Не будем загадывать. Да, не будем загадывать. Тем более, читали интервью, Елена Валерьевна говорила, что Максим останется еще на 1 год. Будем смотреть, как он будет выступать в следующем сезоне. Наверняка видим его на международных стартах. Конечно, прежде всего на международных стартах. Да, прежде всего. Я думаю, что в зависимости от того, как он в течение следующего года будет выступать, тогда он и примет окончательное какое-то решение. Но я считаю, что Максим еще мог бы 4 года быть как минимум конкурентоспособным, таким дядькой лидером в нашей команде. И самое главное, я еще раз говорю, у молодых может очень часто, так скажем, расти эта корона на голове, а Максим тот человек, который бы потихоньку поправлял бы эту корону. И когда вдруг, не будем забегать вперед, в общем, ожидаем рано или поздно Максим Валиджанин тренером в команде Тюменской области. Зачем нет? Кстати, могу сказать, что был такой период, когда Максим Валиджанин вместе со своей командой приезжал к нам в Тюменскую область и тоже просился со всей своей командой к нам. И, к сожалению, мы тогда как раз ни о чем не договорились, так скажем, да. Но я очень хорошо помню, что после этого непосредственно Удмуртия сказала, для них, для спортсменов, в том числе для Валиджанина, мы сделаем все условия, только вы должны остаться в Удмуртии. Я еще Максиму сказал: Максим, ты мне должен какой-то за это сделать подарок. Ну и действительно, мы видим, что в Удмуртии тоже очень хорошая школа. Там действительно всегда есть самородки, и, соответственно, я думаю, что это тот регион, который будет пополнять копилку наших лыжников в национальной сборной. Планируете ли проводить чемпионат России в сибирском регионе в будущем? Вот такой вопрос поступает. В общем-то, мы уже с вами отвечали. Просто люди же подключаются потихоньку к эфиру. Еще раз говорю, мы готовы.
и будем делать заявку. Вот. Единственное у нас с тем, что этапы Кубка мира по биатлону, они иногда накладываются, да, главное, чтобы не было вот этой накладки. Если мы разведем это все по срокам, то мы с удовольствием будем проводить. Так, ну мы сейчас чуть-чуть обновим еще приложение. Интернет немножко барахлит. Ну, заодно и вот как раз нам в этот момент показывают спортсменов на очередном круге. Ну вот уже действительно баланс 25 километров прошло. Ну, здесь есть немножко отстающие, но, в общем, здесь ничего такого страшного по-прежнему нету. Видим, вот и тренеры, и, я так понимаю, болельщики даже ходят прям по дистанции. Ну, в общем, да. Главное, чтобы не мешали. Да, главное, чтобы они дорогу переходили не прямо перед спортсменами. Да. Да? Вот. А то, мало ли, захотят, чтобы их спортсмен там победил, там, на второе место накинуться. Будет, конечно, тот еще случай. Ну, кстати, пока мы с вами разговаривали, обратили внимание, там у нас вопросы были у многих болельщиков, просьб, потому чтобы во время гонок на стадионе непосредственно как-то их развлекали. Вот у нас диктор стихотворения прочитал. Молодец. Вот видите. Последний день, но все-таки движемся вперед. Можете брать на вооружение. У вас в Тюмени стихи не читают на стадионе? И вообще, как, в принципе, на чемпионатах России, ну, понятно, мы говорили с вами про этапы Кубка мира, да, и по биатлону, но биатлон — это одно, лыжные гонки — это другое. Как, в принципе, работа со зрителями выстраивается? Есть ли что-то дополнительно? Ну, я думаю, что все, что касается работы со зрителями, это должно быть отдельное направление. Это прежде всего в большей степени мы привлекаем работников культуры, которые делают ту или иную программу, заполняют паузы, так скажем, да. Вот. Ну и, конечно же, очень важна работа волонтеров. То есть, когда большое количество волонтеров, когда они помогают болельщикам, когда они помогают непосредственно спортсменам, вот, разруливать все вопросы, это очень хорошо и очень здорово, и не случайно институт волонтеров, он набирает свое на сегодняшний день, так я бы сказал, свои обороты, их становится все больше и больше, и наши волонтеры сегодня уже едут и на Олимпийские игры в другие страны, и у нас вот, кстати, руководитель сайта тоже, да, Федерации лыжных гонок Тюменской области Никонов Владимир, то есть был волонтером сначала на Сочинской Олимпиаде, и сам пробился, поехал волонтером в Корею. Соответственно, оттуда мне слал свои трансляции, показывал, как все хорошо, и как раз очень приятно было, когда он говорил, что Корея настолько дружелюбна была к нашим спортсменам, настолько они их, как говорится, создавали для них все условия, да, и болели за наших, и флаги даже поднимали российские за наших. Поэтому я думаю, что вот эти два основных направления должны развиваться. Ну, у каждого есть своя специфика, у каждого есть своя изюминка. И я думаю, что третье, не надо забывать, конечно же, про свой национальный колорит. Если у Коми это свой какой-то колорит, у хантов это там, свой какой-то и так далее. Да? А вот когда ханты, допустим, там своих победителей катают на оленях упряжках, это тоже интересно. Поэтому, безусловно, вот национальный колорит должен присутствовать. Ну, у нас сейчас еще готовится небольшая вставочка. Это церемония награждения вчерашнего масс-старта. И напоминаю, вчера Ольга Репница из Тюменской области выиграла. Сейчас мы счастливую девушку увидим на ваших экранах. Лучезарная улыбка у Ольги Репницы, видим. Она же в припрыжку вышла на пьедестал почета, как я помню, даже подпрыгнула на первом месте. Ну и здесь непосредственно Мария Давыденко, Мария Истомина. Ну вот, у Татарстана, кстати, очередная тоже медаль. Очень приятный прогресс. Татарстана очень хорошие женщины, безусловно. А лыжницы? Что... Ну, лыжницы я имею в виду. Ладно. В первую очередь. Что вы там скрываете? Ну и красивые спортсменки, это точно. Ну, здесь опять показано болельщиков. В общем, на церемонии награждения всегда остаются. Что приходят с детьми, семьями болеют.
и потом вступают спортсмены, Да, и потом спортсменок. спортивные династии получаются. Я после награждения у не Мастарта, а после награждения в эстафете, там, Дениса Спецова, конечно, там, знаете, как чуть ли не как в фильме «Парфюмер», да? Окружили. Распишись. Да. Дай обняться. Да, обниматься, фотографироваться, женщины, дети всех возрастов. Главное, чтобы не заболели после этого. Спицоманией. Да. Вот, кстати, насчет тоже заболели, вот он тоже Большунов в интервью сказал, что, ну, внимание, конечно, все хорошо, но вот так бывает олимпийский цикл, что сейчас все внимание к вам есть, а на следующий сезон уже его и нету, да, и мы, некоторые это болезненно переживают, некоторые, ну, как Александр, отнесутся к этому спокойно. Вот на ваш взгляд, так ли это действительно, да, как с этим, может быть, бороться, например, да, как эту любовь сохранять? Кроме результатов. Я думаю, что в любом случае они являются уже национальными героями, так скажем, да, то есть они вписали свое имя в лепту российского спорта, в том числе лыжного спорта. И я думаю, что на протяжении последующего 4-летия, до следующей Олимпиады, так или иначе их фамилии будут на слуху, так или иначе с ними будут сравнивать, так или иначе по ним будут равняться. Но еще раз говорю, самое главное, чтобы не зазвездили, да, и вот, чтобы не зазвездили, мне кажется, у нас самое главное то, что есть, это президент Федерации лыжных гонок России Елена Валерьевна Вяльби, которая, я думаю, что если что, вовремя поправит и вовремя всех вылечит. Но в том опять числе же, и да, тренеров. Да, опять же, если вспоминать, что Александра Легкова, нашего известного лыжника, вот вроде бы уже Олимпиада давным-давно прошла. Понятно, что Александр и не только на Олимпиаде успешно выступал, и на этапах Кубка мира. Вот, но Александра любит до сих пор. Александра везде встречает. Вот, к сожалению, его здесь в Сыктывкаре не увидели, но знаем, как публика ожидала его приезда. Даже после гонок искали, где Легков. Тоже хотели сфотографироваться. Ну и надо отдать должное, ведь Легков как бы сегодня не просто олимпийский чемпион, не просто лыжник, да, он сегодня уже депутат Мосгордумы. То есть это как раз говорит о том, что не всю жизнь человек посвящает спорту. После спорта уже наперед уже смотрит. Конечно, то есть нужно всегда смотреть еще и о будущем своем, да, и, соответственно, быть, ну, как говорится, начеку, чтобы не только спорт, и потом вдруг раз и не знаешь, чем заняться. Поэтому многие спортсмены параллельно чем-то все равно уже занимаются. Потом мы смотрим промежуточную стечку. 29 километров. Петр Седов у нас впервые так появляется в тройке. Мы замечаем мастер спорта международного класса из Московской области. Физемов не выпадает из тройки. Физемов, да. Ну вот я понимаю, вам точно приятно. Бальзам. Да, осталось 20 километров. Яков Физемов, да, вот как шел в группе, так и остается. И вот Артем Мальцев тоже у нас здесь есть, бронзовый призер в скиатлоне, насколько мне сейчас, если память не изменяет, уже на этом чемпионате Артем Мальцев. Ну и опять же, кстати, группа растянулась, да, вот есть отрыв между этой группой, точнее, и после 30 следующими практически спортсменами. уже 30 километров, я думаю, что да. То есть, Да, ну, сейчас как раз спортсмены идут на тридцатку, тоже посмотрим, будет ли у кого-то смена лыж. Но мы видим, дорогие друзья, есть пара вопросов. Вот сейчас буквально спортсмены пройдут по стадиону, и мы тоже их озвучим и непременно ответим. Ну, здесь вот замыкает эту такую группу лидеров 15-й Михаил Соснин из Якутии и 52-й номер Евгений Уляшев из Коми. И вот спортсмены уже на стадионе. Андрей Мельниченко, кстати, Петра Седова обошел. Ну, в общем, я думаю, никто особо здесь не упирается за право полидировать. Здесь все-таки у нас нету таких, как на этапах Кубка мира, да, промежуточных финишей, где очки дают. Очки дополнительные. Вот это было бы интереснее, конечно, добавляло бы такую интригу и дергало бы гонку. Безусловно, изюминки надо вводить, надо продумывать, разнообразить, чтобы было все это интересно. Ну вот смотрим по-прежнему.
спортсмены прокатываются по стадиону, и очень много спортсменов, кстати, заходит на смену, и Седов, и Мельниченко как раз, и Максим Валикжанин тоже вот на ваших экранах, и Евгений Дементьев зашел, и Александр Уткин. Вот здесь вот сейчас элемент интриги такой появляется, да, то есть группа, которая она ушла, да, на стадионе, ушла Опять же, дальше. Все будет зависеть, опять же, как будут работать лыжи. Да, вот. А есть группа, которая поменяла лыжи, и главное, что в этой группе есть Максим Валикжанин. Ну, в данный момент в этой гонке Максим Валикжанин все-таки действительно главный фаворит, и мы просто обязаны за ним следить в любом случае. Мы все прекрасно помним, когда Большунов на Олимпиаде не поменял Да. лыжи на последнем кругу, да, и, к сожалению, я думаю, что это сыграло как раз не в его пользу, и Финн, который поменял, да. Есть даже такое предположение, что вот эти лыжи, которые он не поменял, вот Александра будут преследовать чуть ли не всю жизнь дальше. В любом случае будет этот По вопрос. крайней мере, вы знаете, даже простые граждане, Они знают. они не являются профессионалами, но они уже сделали свое решение, что он должен был поменять. И обсуждать не надо. Я просто боюсь представить следующие Олимпийские игры, следующий этот полтинник, там, следующий марафон, который побежит Большунов, допустим, в Олимпийских играх, и вот на последнем будет заходить при последнему кругу, и вся страна будет смотреть, поменяет или нет. Это вот одна из таких интриг будет на следующем чемпионате, на следующих Олимпийских играх. Да. Знаете ли вы о лыжно-биатлонном комплексе «Перекоп» в Кировской области? Если да, то как думаете, достоин ли он проводить соревнования высокого уровня, хотя бы первенство России? Честно говоря, я не был в Кирове на этом биатлонном центре, но насколько он достоин или недостоин, есть, так скажем, технический делегат в IBU, есть в СБР, которые должны дать оценку, могут ли они проводить. Но все, что касается совместных соревнований, безусловно, они, конечно, могут проводить. Еще один вопрос. Например, у нас Сергей Леонидович Усольцев, президент Федерации Тюменской области, лыжный гонок, президент Федерации. И биатлон тоже. И биатлона тоже, да, заговариваемся. Вот, это все вопросы можно задавать в группе Федерации лыжных гонок. Запись 11:43, отметка 50 километров чемпионата России. У нас уже 30 километров позади. И очередной вопрос к вам. Какие травмы распространены у профессиональных спортсменов по лыжным гонкам? Как часто встречается увеличенное в размерах сердце у данных спортсменов и чем это чревато? Я думаю, что все, что касается циклических видов спорта, у них практически идентичные виды заболеваний. Сердечно-сосудистая система, безусловно, является, наверное, одним из самых главных, так скажем, моторов, который дает организму прежде всего приток кислорода, и от того, как работает сердце, чаще всего мы понимаем, также работают и мышцы, либо они закисляются, либо они не закисляются. Поэтому, конечно же, во-первых, у каждого разные функциональные возможности, да? Сам подход к тренировочному процессу мы всегда говорим своим тренерам, что он должен быть индивидуальный. Это самое главное. Второе, то есть так или иначе ежегодно они проходят диспансеризацию, углубленную диспансеризацию, да, где они следят за теми или иными отклонениями, так же как и сегодня, если он спортсмен уже в национальной сборной или как минимум в региональной сборной, то есть с ними уже ездят врачи, и на каждой практически тренировке, на каждых соревнованиях, то есть делается та или иная поправка. Поэтому если все будут делать правильно тренеры и медики, которые находятся в национальных сборных, я думаю, что этих проблем не должно быть, и это должно быть как исключение. Потому что чаще всего тренированность это поднимается, и возможность сердечно-сосудистой системы, она тоже расширяется. Поэтому всеми процессами надо управлять. Но, к сожалению, бывают такие моменты, когда тренер перегрузил спортсмена, так скажем, да, и потом вытекают такие последствия. В том числе и травмы тоже. В том числе и травмы. Да, в том числе и травмы, в том числе это и колени, это и
и голеностопные суставы, когда сегодня мы видим уже скорости очень высокие, да, то есть падения и так далее, особенно летом на лыжероллерах, так скажем, тоже вполне возможны, так скажем, травмы. Поэтому, безусловно, здесь нужно быть осторожным. Еще один вопрос тоже про Александра Большунова. Частично вы на него ответили, но вот и зрители просят, поэтому мы обязаны озвучить. Кто повлиял на решение Большунова перейти к Тюмени? Был ли против личный тренер той области, из которой перешел? Ну, во-первых, мы же знаем, что личный тренер Александра Большунова — это его отец, прежде всего, старший Большунов, как я Который, говорю, кстати, здесь тоже в который Сыктывкаре. здесь в Сыктывкаре, который постоянно всегда с ним, так скажем, да. И вот, знаете, мне нравится его отец, что он тоже очень сдержан в каких-то высказываниях, очень сдержан в каких-то комментариях до того, пока нет результата, до того, пока нет финиша на гонке. Те же 50 километров, когда он бежал на Олимпийских играх, когда пытались с него там выдавить, ну вот скажите, ну вот он же уже все почти выиграл, да, и так далее и тому подобное, на что он сказал: давайте дождемся финиша, будет финиш, будет результат, будут разговоры. Поэтому еще раз говорю, здесь никто никого не загонял, и это было обоюдное решение тренерского штаба, то есть прежде всего Юрий Викторович Бородавка, который сказал о том, что ему нужны достойные условия, ему нужна достойная поддержка, и мы понимаем, что если не будет достойных условий и поддержки, то любой, даже самый хороший спортсмен не сможет раскрыться. Поэтому я думаю, что Тюменская область прежде всего дала какую-то возможность раскрыться, но мы понимаем, что есть эти самородки, которым нужна иногда небольшая огранка, и они расцветают. Понятно. Ну, опять же, сейчас интервью с Александром Большуновым старшим, кстати, тоже уже вышло вот на журнале «Спорт». Можно его, по-моему, там сегодня его утром или вчера вечером. Да, уже сам уже забыл уже. Но, в общем, есть. Оно посвящено и непосредственно и Олимпиаде, и про марафон тоже спрашивали олимпийский у Александра Большунова-старшего. И даже некоторые досада у него, по-моему, там выразилась, то, что вот и дочку еще мог тоже в лыжные гонки, скажем так, сделать такой же хорошей спортсменкой. Привести. Да, привести, да, и сделать тоже такой спортсменкой, тоже трудолюбивая у него дочка, сестра у Александра Большунова. И, собственно говоря, подытожил это тем, что, ну, ничего страшного, будут спортивные внуки. Так что мы, безусловно, верим и надеемся, что семья Большуновых будет и в дальнейшем радовать. Династии будут процветать. Да, не только радовать результатами, но и будет настоящей спортивной династией. Вот, так что все уже у нас впереди. Так, мы напоминаем, да, что мы принимаем вопросы непосредственно в группе Федерации лыжных гонок России. Так что еще впереди у нас чуть меньше 20 километров. Еще минут 40-то где-то у нас точно будет в эфире. Не устали? Да нет. То мало ли, ну, опять же, такой вот приятный, видите, опыт заодно и пообщаться с болельщиком, пообщаться с любителями лыжных гонок. Вот у нас в студии на этом чемпионате была Анна Нечаевская из Татарстана, тоже наша бронзовая призер Олимпийских игр. Вчера вот Андрей Нутрехин, главный тренер Республики Коми, приходил, тоже довольно живо и проходили эфиры. Ну, говорили мы уже не раз о Тюменской области сегодня, о соревнованиях. Ну, в общем, о какой еще области говорить, да? То есть, не о Сахалине же вместе с президентом Федерации лыжных гонок в Тюменской области. Вот. Но хотел вопрос просто задать еще один такой насчет командных спринтов. Как вообще определяли такие дуэты Большунов-Ретивых? И, в принципе, вот Ретивых, какое у них спортсменам будущее? Возможно ли, опять же, попадание в сборную страны? Все-таки спортсмен прекрасно бегает спринты и, по-моему, все медали собирает в командных видах. Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что я, как президент федерации, в меньшей степени должен вмешиваться в большое искусство. Под большим искусством я прежде всего подразумеваю это наш тренерский штаб, то есть у нас есть старший тренер и у мужчин, и старший тренер у женщин, так скажем, да, и в конечном итоге они должны принимать это решение, кого куда ставить, кого выставлять, кого вообще не выставлять, так скажем, да.
Естественно, мы обсуждаем, так скажем, те или иные результаты, но уже после того, когда гонка прошла, так скажем. Я вообще считаю, что до проведения соревнований, ходить и что-то напоминать тренерам или вносить какие-то корректировки мне, как президенту федерации, думаю, что не есть правильно. Когда уже соревнования прошли, это всегда есть, так скажем, возможность для того, чтобы обсудить, что получилось, что не получилось. И прежде всего там, где не получилось, нужно подумать, как это исправить, где подкорректировать. И моя главная задача, я считаю, что как президента Федерации лыжных гонок, это создать условия для тренерского штаба, чтобы они работали спокойно, чтобы их никто не дергал. И я всегда за то, чтобы старшего тренера, если назначают, то назначают как минимум на 4-летний цикл. Что в течение 4 лет, от Олимпиады до Олимпиады, тренер может что-то корректировать, тренер может что-то испытывать, но результат будет после Олимпиады. И результат спросит с него, прежде всего. Безусловно. Поверьте, у нас после того, когда заканчивается цикл, то есть есть такая хорошая традиция, когда мы встречаемся всем составом с губернатором Тюменской области, то есть и обсуждаем в том числе все проблемы или, наоборот, радости, которые есть, так скажем, выстраиваем перспективу на следующий 4-летний цикл. И, поверьте, тот, кто не соответствует стандартам, он просто освобождает занимаемое место. Мы сейчас смотрим, у нас еще одна промежуточная отсечка в ближайшее время, будет 35 километров, и видим, что Петр Седов и Артем Мальцев оторвались. Петр Седов из Московской области, Нижегородской области, Артем Мальцев из Нижегородской области Республики Мордовия. В общем, выступают оба спортсмена по параллельному зачету за Нижегородскую область. И, в общем, возможно, какой-нибудь элемент командной такой тактики. Подергали, поддержали, так сказать, порыв. Но видим уже Максим Валикжанин рядом. Наверное, Максим понимает, что... Отставать уже нельзя. Да, видим, что отставание тоже солидное. Да, отставать уже нельзя, надо контролировать процесс. То есть видим, что тройка оторвалась, Максим идет в таком темпе, который в темпе лидеров в двух не позволяет ему идти, а вот дальше-то уже действительно разрыв появляется в 12 секунд. Константин Головацкий 12 секунд уступает, и дальше уже плотная группа, там Евгений Дементьев, и многие другие, и Андрей Малафьев, и Евгений Вахрушев, и Алексей Шемякин. Так что, в общем, интересно, сейчас все-таки не совсем, наверное, может быть, по сценарию вчерашней гонки пройдет, если тройка лидеров будет удерживаться на таком расстоянии. Я думаю, это будет тоже хорошо, если она будет отличаться от предыдущей. Все-таки это мужчины, и здесь, так скажем, лидеров очень чаще прорывает вперед, так скажем. Принимают они такие волевые решения. Петр Седов достойный соперник для Максима Валикжанина в финишном створе и вообще на дистанции. И Артема Мальцева тоже, конечно же, никто что-то не сбрасывает. Поэтому посмотрим сейчас, как будет ситуация развиваться в ближайшие хотя бы 5 километров, чтобы делать какие-то преждевременные все-таки выводы, прогнозы. Будут ли транслировать всероссийские соревнования в Сыктывкаре, которые проходят с 2 апреля? К сожалению, все же нет. Это, во-первых, наверное, уровень все равно еще. Это всероссийские соревнования, во-вторых, там много есть своих загвоздок, и нам надо, наверное, все-таки сначала чемпионат России вывести на достойный уровень, а потом уже подшлифовывать все остальное. И опять же, как-то аудиторию всероссийских соревнований среди 15-16-летних спортсменов будет, мне кажется, немножко не так. Поменьше, чем на чемпионате страны. У нас продолжают тренеры подкармливать спортсменов на дистанции. Вчера тоже был вопрос от Андрею Натрихину про питание, именно для спортсменов, для лыжника во время гонки.
Вот у Тюменской области нет никакого какого-нибудь такого тайного коктейля, тайной смеси. Я не про какие-то там коктейли Родченкова, не подумайте. Я именно про спортивное питание. Нет, в любом случае, все, что касается спортивного питания, так или иначе, есть стандартные напитки, да, но говорить о том, что они у всех одинаковые, я думаю, что это как раз нет. У каждого тренера есть, еще раз говорю, своя изюминка, каждый кто-то больше там аскорбинки добавит, кто-то еще чего-то больше добавит, но, по крайней мере, запретных, так скажем, препаратов точно там мы не увидим. Даже не было в мыслях, Да. не подумайте. Просто у нас сейчас так вот жизнь приучила, да, когда теперь в спорте говорят слово коктейль, сразу Ну такие да. вот невольные ассоциации. К сожалению, да. Вот, еще смотрим у нас комментарии. Спасибо большое за чемпионат России в Сыктывкаре. Много положительных эмоций. Все ребята Действительно, молодцы. очень хорошо. Спасибо им за такой золотой сезон. Очень хочется, чтобы такие соревнования показывали по федеральным каналам. И если можно, вопрос по биатлону. Почему все так обсуждают команды с биатлона? Ребята работают до последнего. Спорт есть спорт. И решатся ли все вопросы, решатся ли все вопросы к следующему сезону с тренерским составом и руководством? И не потеряем ли мы команду? Еще поздравляю команду из Тюмени с золотым выступлением. И если возможно, скажите, пожалуйста, из этого состава Анна Жеребятева или кто-нибудь может попасть в основную сборную? Ну, давайте вот два вопроса. Вот я прочитал, конечно, с одинаковой интонацией. Итак, первый вопрос. Решатся ли все вопросы в биатлоне к следующему сезону с тренерским составом и с руководством? И по основной состав попадет ли Анна Жеребятева или кто-то другой? Ну, я уверен, так скажем, я по жизни оптимист, что все проблемы, которые есть в биатлоне, они в ближайшее время будут решены, и, соответственно, последующие 4 года, я думаю, что наш биатлон будет блистать на мировых аренах. Вот, если, опять же, нам не будут на международном уровне ставить каких-то вот препонов, так скажем. Мы прекрасно понимаем, что те международные препоны, которые ставятся, они, к сожалению, от нас не зависят, и противостоять им очень и очень сложно, потому что чаще всего там, как говорится, сыграла политика, и ни в коем случае не какие-то спортивные нарушения, не какие-то допинги, потому что тот же Шипулин, который не был допущен к Олимпийским играм, ни разу, никогда, так скажем, только проходил этих проб и никогда не был нигде, так скажем, замешан. Даже Мартен Фуркат сказал о том, что очень плохо, что нет Шипулина, да, и ему не с кем конкурировать. Ну, кстати, извините, прервемся буквально. Тут у нас очередная отсечка, и видим, что Валикжанин отстает, то есть солидно причем уже, да, оторвались Седов и Мальцев, но идут дуэтом таким, нижегородским. Но еще не все потеряно. Еще не все потеряно, понятное дело, и А в целом хотел бы сказать, что правлением Союза биатлонистов решение принято о том, что 18 мая в городе Тюмени пройдет отчетно-выборная конференция, где будет избран, вернее всего, что уже новый президент Союза биатлонистов России, потому что Александр Кравцов как раз заявил о том, что он не будет выставлять свою кандидатуру, где будет сформирован тренерский штаб, окончательно будут сформированы команды, и после этого начнется плановая работа. Поэтому давайте дождемся 18 мая, дождемся отчетно-выборной конференции, сформированных рабочих органов, и после этого можно будет говорить, каким мы путем пойдем, и соответственно, как быстро мы будем выздоравливать. Над своей кандидатурой не задумываетесь или уже решили кого-то поддержать другого? Нет, ну у нас просто губернатор Тюменской области входит в правление Союза биатлонистов России, и, на наш взгляд, это достаточно для того, чтобы мы могли как бы ставить свои вопросы. Но все, что касается непосредственно возглавить, так скажем, Союз биатлонистов России, я думаю, что президент Союза биатлонистов России должен быть, наверное, это, конечно же, профессионал, который знает и умеет, и приведет команду, так скажем, к хорошим результатам. Так, ну у нас тут еще один комментарий. Спасибо большое БНК за организацию трансляции гонок чемпионата России. Ну,
пожалуйста, как говорится, как умеем, так и получилось. И вот все-таки... Но мы стараемся. Да, но мы стараемся. И вот вторая часть вопроса, да, то есть, про основную сборную, про жеребятию, мы, в принципе, на него уже отвечали, да, то есть, как бы, ждем тренерского совета. Здесь то же самое, да, то есть 24 апреля, заседание тренерского совета, заседание правления нашей Федерации лыжных гонок, где будет окончательно сформировано. Естественно, каждый регион будет по максимуму стараться увеличить свою квоту, так скажем, свое присутствие в национальной сборной, и мы, конечно же, будем бороться за каждого спортсмена. Еще один вопрос к вам. Почему девушки на международных стартах отстают по результатам от мужчин? А раньше женщины выступали даже лучше. У нас не хватает женских тренеров или почему? Кстати, вчера такой же, например, вопрос был Андрей Нутрихин. Он прямо признался, что с женщинами в России есть проблема. Я хочу сказать, что действительно вот до прихода Елены Валерьевны был какой-то такой вообще серьезный провал, когда наши женщины не попадали там не только в пятнашку на этапах Кубка мира и чемпионатах мира, да, и даже в тридцатку. И что бы ни делали, кого бы ни ставили, соответственно, почему-то не получалось. Первые 4 года Елена Валерьевна боролась за то, чтобы мы выходили на большие объемы, чтобы мы анализировали всю ситуацию, чтобы мы чаще выступали на международных соревнованиях. То, что международная практика, еще раз говорю, это основа основ для того, чтобы достигать результатов. И если говорить вот последний сезон, который мы завершаем с вами 17-18, то я считаю, что есть серьезные сдвиги, когда и на этапах Кубка мира наши девчонки не просто попадали на подиум, так скажем, особенно в спринтах, да, и выигрывали, в том числе и те достижения Непряевой. И мы видим, что на Олимпиаде мы уже не помним когда, то есть у нас была в эстафете медаль. Да. И ту медаль, которую мы получили в эстафете, плюс Непряева в индивидуальной гонке, говорит о том, что вот как раз женский спорт у нас выздоравливает. И Белорукова тоже в индивидуальной гонке. И Белорукова тоже, да. И это говорит о том, что женский спорт, я надеюсь, что выздоравливает. Мы нашли правильное решение, и те люди, и те тренеры, которые сегодня занимаются, я думаю, что они на правильном пути, и последующие 4 года, я думаю, будет только лучше. Согласны ли с тем, что сейчас, на данный момент, в сборной женской по лыжным гонкам первый номер Непряева, второй Белорукова, а дальше все так на равных? Я не могу с этим соглашаться или не соглашаться. У нас есть просто физкоды, у нас есть руспонты и есть рейтинги спортсменов. Поэтому сейчас закончится сезон и будут непосредственно расставлены как раз все фишки, так скажем, и у каждому спортсмену будет присвоен свой рейтинг, и это будет правильный рейтинг. Это будет не мой, не ваш, а это будет рейтинг Федерации лыжных гонок России. Прошу прощения. Вот смотрим на стадионе. 2 лидера. Петр Седов, Артем Мальцев, вот они параллельно друг друга меняя подходят уже к 40 километрам. Никто лыжи не меняет из них. А вот видели мы до этого отсечка была, там Максим Валикжанин уже отстал от них. Уже в общей, по-моему, группе оказался. Так что давайте сейчас посмотрим. По всей видимости, все-таки сказывается то психологическое давление, которое было на Максима, и все-таки тот период времени, когда ему не давали не тренироваться с национальной сборной, не участвовать в соревнованиях. Я думаю, что это накладывает свой отпечаток, и поэтому мы видим, в общей группе Максим делает все возможное, но, к сожалению... в принципе, чемпионат удался, наверное, все же для Максима. Все-таки есть медали, и серебряная медаль, и бронзовая медаль. По крайней мере, я верю в него. Нет, прекрасный спортсмен. Желаем ему только всех благ и хорошего выступления в дальнейшем на международном и на всероссийском уровне. И здесь еще, на самом деле, не все потеряно. Здесь тоже еще медаль, конечно, можно выиграть. Тут, может быть, уже не золотую, да, вот с таким отставанием, которое сейчас есть. Давайте посмотрим, даже больше минуты. Бронзовая медаль — это тоже хорошая медаль. Конечно. Это не деревянная, самая обидная деревянная 4-я. Да, видим, больше минуты, минута 20 где-то практически
минуту 17, да, там привозят Седов и Мальцев, и вот Нижегородская область близка к тому, чтобы сразу такой, ну не знаю, как это правильно назвать? Сделать прорыв. Сделать дубль, да, сегодня. Сразу 2 медали завоевать. Ну, хоть и по параллельному зачету каждый спортсмен выступает. Правда ли, что у отца Большунова конфликт с тренером из Брянска, и из-за этого фамилия Нехитров, да, по-моему, почти не звучит? Вы знаете, я не знаю каких-то конфликтов в Брянске и, соответственно, не хотел бы раздувать каких-то, так скажем... В Тюмени конфликтов нет. В Тюмени конфликтов нет, у нас есть полное понимание, в том числе и с Брянском. Ну вот, то есть мы напоминаем, что у нас Сергей Леонидович Усольцев, президент Федерации лыжных гонок и биатлона Тюменской области. В группе Федерации лыжных гонок России можете по-прежнему задавать свои вопросы. У нас есть еще 10 километров для того, чтобы их отвечать. Я думаю, что мы даже после финиша первых спортсменов еще поддержим Сергея Леонидовича в студии до финиша всех, ну не всех, до финиша спортсменов первой группы, мы тоже скажем дойдем так. Марафон свой. Да, у нас-то тот еще марафон вместе с вами. Так что посмотрим еще, что у нас там дальше будет впереди. Так что свои вопросы можете задавать непосредственно. Ну вот Петр Седов для обсуждения. То есть первый сейчас лидирует Петр Седов, Артем Мальцев. Вот, на ваш взгляд, кто сейчас посильнее из них? Понятно, что если мы бы спросили года так 3-4 назад, ответ был бы, в общем, очевиден, да, вот на данный момент. Ну, опять же, вот статистику ту смотрю, которую вижу, и, соответственно, вижу, что Яков Сеземов третий. Не без этого, да. И, соответственно, безусловно, я все-таки болею за спортсменов из Тюмени. Хотел бы, чтобы им сопутствовала удача. Ну, а если говорить Седов и Мальцев, я думаю, что они примерно одинаковые спортсмены. Вот. И, конечно же, все будет зависеть от того, насколько каждый настроился на эту гонку. Потому что эмоциональный настрой и тот отдых, который был перед этой гонкой, это очень важно. Ну, опять же, у Седова есть и сестра тоже уже выигравшая медали на этом чемпионате, и отец тренер. Тоже, можно сказать, спортивная лыжная династия. Безусловно. Вообще, это такое для других стран характерное явление, что есть спортивная династия, как у нас в России, я или думаю, что да, это характерно как бы и для других стран, и мало того, что, знаете, я вот думаю, что как один из вариантов при работе нашего Центра спортивного резерва Луизы Носковой, олимпийской чемпионки, мы предлагали как раз проанализировать в Тюменской области так вот всех олимпийских чемпионов, призеров олимпийских, посмотреть, где же у них детки, в каком они возрасте, и по возможности все-таки их попробовать привлекать, потому что гены, я думаю, что очень много влияют, решают, и с этим материалом надо работать. Ну, опять же, да, если так посмотреть, у нас есть в Республике Коми династия Рочевых, и там, по-моему, я могу, конечно, опять же ошибаться, но там средняя дочка, там ей 11 или 12 лет, вот уже вовсю на лыжне, и там Василий Павлович Рочев, лично индивидуальный тренер подрастающего поколения. Ну, Василий Павлович — это вообще легенда, Так что... я думаю, что он всегда будет нашим маяком. Вот, и всегда, если говорить, по крайней мере, когда еще я занимался спортом в советский период времени, да, и Сыктывкар, и Василий Павлович Рочев, это, наверное, вот синонимы, да, лыжи, Сыктывкар и Рочев. Без него, без Сыктывкара невозможно было развитие лыжных гонок, и все основные отборы, и все основные присвоения были в Сыктывкаре. Ну, теперь опять же, вот, возвращаясь к этой теме, ну, в общем, не каждому дано, чтобы у тебя личным тренером в 11-12 лет был легенда советского лыжного спорта, тоже олимпийский чемпион. Вот, так что мы ждем от семьи Рочевых новую спортсменку всероссийского, как минимум, уровня.
Так что через несколько лет, я думаю, опять вот у нас сейчас скоро уже призируется Петровна Сметанина, 4-кратная олимпийская чемпионка. Я думаю, через несколько лет новый член династии Рочевых будет на этих чемпионатах соревнований выступать и являться одним из фаворитов. Ну, это на мой взгляд, опять же. Давайте посмотрим, что у нас там. Так, пока вопросов нету, но еще, я думаю, появится, безусловно. Так, ну, это пока что у нас очередные спортсмены. Ну, здесь уже отставание видим свыше 7 секунд, 40 7 минут. километров, я насколько понимаю, последний раз можно будет либо поменять, Да, либо не поменять. да, уже. последний раз. И, как правило, как видим, из группы лидеров никто уже не Практически, да. решился, да, то есть здесь уже спортсмены бегут, которые борются, наверное, сами с собой, с индивидуальными показателями. Да, за свой результат. Ну, за свой результат, ну и мини такие дуэли, ну вот как обогнать соперника, идущего В впереди. том числе и за очки для субъекта Российской Федерации. Для своего субъекта. Да, сколько очков, сколько мест получают очки все, или есть какая-то определенная группа? Ну, там в основном, как бы за первое место, грубо говоря, там спортсмен получает 100 очков, и потом меньше. Мгм. Ну, опять же, присутствие в группе лидеров Якова Сеземова из Тюменской области — это хороший такой вклад тоже в копилку команды. Но, опять же, там у Тюменской области все хорошо в командном зачете. Вот. Ну, напоминаем, что... да. Я хотел бы сказать, когда говорят в Тюменской области все хорошо, этому предшествовала очень большая работа. Безусловно. Я вот с коллегами буквально недавно здесь тоже сидели, обсуждали. Они говорят, вот, вы недосягаемы, у вас там все есть, тыры-пыры, да? Но я говорю о том, что 10 лет назад мы начинали в рейтинге 48-м. То есть 48-е в Российской Федерации, у нас не было никакой материально-технической базы, и вот за 10 лет нам удалось, так скажем, создать материально-техническую базу, удалось вырастить собственного губернатора Якуша Владимира Владимировича, который болеет за наш лыжный спорт, который делает все для того, чтобы лыжный спорт развивался, и он говорит о том, что лыжный спорт — это номер один, так же, как вот у вас, я смотрю, на стадионе запись. Написано, да, что лыжный спорт — это спорт номер один. Я думаю, что это действительно так, и просто так результаты не даются. Я еще раз говорю, за каждым результатом стоит очень большая работа, и, соответственно, для этого нужно еще и время. Кстати, возвращаясь к спортивным династиям, в лыжных гонках, в биатлоне, то есть ждем в будущем когда-нибудь спортсмена из Белоруссии и Норвегии с двойной фамилией Домрачев-Бьерндален. Ну, почему бы нет, ведь наши, смотрите, биатлонистки, да, сегодня уже, то есть Домбрачева выступает за Белоруссию, Кузьмина выступает непосредственно за Словакию, да, то есть и добились высоких результатов, поэтому я думаю, что и обратные процессы тоже возможны. Безусловно. Так, ну, у нас еще где-то 10 километров. Ну и раз вы сказали про материально-техническую базу, ну, безусловно, с вами можно согласиться, но у вас все есть, но оно же не появляется, вот не прилетел волшебник в голубом вертолете и так вот взмахнул палочкой, и все вдруг сразу выросло. Вот. Но спонсорская помощь, губернаторская помощь, где, вот как изыскиваете средства на Нет, то же самое я МТХ? могу с уверенностью сказать, что 99% это средства нашего регионального бюджета, это поддержка нашего губернатора Якушева Владимира Владимировича. Ну и, конечно же, это работа нашей федерации, потому что мы смогли убедить, мы смогли доказать, и причем вот там, где мы построили лыжно-биатлонный центр, это единственное место на всей территории Тюменской области, где пересеченная местность соответствует всем мировым стандартам. То есть это место еще надо было найти. Да, потому что, сами понимаете, если нет такого места, даже Паша, здесь не соответствует, да, пойдем в другое место. Да, при наличии всех вливаний, так скажем, результата бы никогда не было бы. Вспомнился Ералаш, здесь не клюет. Да, здесь это стадион. Это стадион. Директор стадиона. Так, ну 43,8 уже проходят лидеры, по-прежнему
Седов, Мальцев, там полсекунды между ними, и мы, наверное, сейчас дождемся, когда же там, через полминуты, так, по примерным прогнозам, должна появиться группа лидеров, преследователей уже точнее. Посмотрим, кто ее возглавляет. Здесь, конечно, Седов, Мальцев сделали себе отрыв. Отрыв небольшой. Да, и не смог его никто поддержать. И вот Максим Валикжанин, конечно, постарался. Главное, чтобы не хватило сил. Да. Ну, я думаю, здесь уже есть отрыв свыше минуты и 5 километров. Ну, то есть из последних После сил... 45-го километра мы сможем уже сказать, либо это действительно лидеры, которые завершат гонку, так скажем, либо могут... Должны, по крайней мере, уже закислиться. какие-то дополнительные резервы в себе уже находить. Будем Последняя гонка чемпионата здесь все-таки. Понятно, что впереди еще есть югорские марафоны, там в Мончегорске, да? Мончегорске еще и 70 километров. Да, есть 70. Вот. Но это уже не для всех. Ну, это уже, да, во-первых, это не для всех, во-вторых, это уже вообще какое-то незверство, конечно. Супер испытание для спортсменов. И вот здесь уж проще потерпеть 5 километров на полтиннике оставшихся, чем 70 заново начинать для медали. Так что должны, по крайней мере, ребята постараться. И мы видим, что как раз они вот на 45 километров вот сейчас и выходят. Завершают они эту дистанцию. Рядом с большим отрывом оторвались от основной группы 7-й номер Петр Седов и номер 3 Артем Мальцев. Артем Мальцев, Нижегородская область и Республика Мордовия, Петр Седов, Московская область и Нижегородская область. Пробегает уже Седов и Мальцев эту дистанцию. Питаться не хотят. Но здесь, наверное, больше зависит от Седова. Седов не хочет, а Мальцев, наверное, тоже следует этому. Хотя там небольшая потеря, если все-таки необходимость есть, то лучше принять. Ну, давайте сейчас мы замерли в таком ожидании. Ну вот, наконец-то, здесь вот группа преследователей, ну, она не изменилась, да, как понимаем. Ну и не развалилась. Не развалилась, не изменилась, да. И вот можно срезать. Срезать здесь. Конечно, за всем все следят, и не получится. Да, срезать не получится. Но наверняка желание велико. Вот здесь прям хоп. Я думаю, стоит один раз срезать, и потом всегда будет желание срезать. Поэтому лучше не срезать. Да, ну и вот здесь вот группа преследователей, и как раз эти Максим Валикжанин по-прежнему здесь. И Алексей Виценко из Республики Коми, вот впервые, кстати, называю его фамилию после старта, тоже держится, и тоже является одним из претендентов на бронзу. И 21 номер Сергей Ярков, Андрей Мельниченко, безусловно, Алексей Шемякин, и Константин Гловацких из Удмуртии тоже. Так что здесь пока что группа не хочет меняться. Борьба продолжается. И идут они вот в довольно спокойном темпе. Мне кажется, они уже поняли. Максим Валикжанин. Они уже поняли, что, наверное, за первое-второе бороться не будут. Да, там убегать в догону уже пускаться в погоню, это сейчас, наверное, бесполезно. Тут больше рискуешь без сил остаться перед финишем. Ну вот и Сергей Ярков, да, Брянская область. Здесь, вот, к слову, о спортсменах из Брянска выступает 85-го года рождения, мастер спорта. Ну, вопрос еще к вам поступает за 5 километров до финиша. Сколько пар лыж предусмотрено на каждого профессионального спортсмена и как часто спортсмены меняют инвентарь на новый в течение сезона? Я хочу сказать, что все, что касается отбора качественного спортинвентаря, это процесс очень и очень сложный. Можно перебрать там и 10 пар, и 20 пар, и иногда из этих 10-20 пар можно найти только одну пару, которая действительно, как говорят лыжники, будет ехать. А потом в новый поиск. Но помимо этого, понимаете, отбор еще происходит же и по погодным условиям. То есть у нас есть холодные условия и есть теплые условия, то есть на весну. То есть поэтому вот этот отбор, он очень и очень велик, и это все, опять же, индивидуально и от
способностей и от возможностей, потому что мы прекрасно понимаем, что спортивный инвентарь, он еще и дорого стоит. Поэтому Профессиональный спортивный профессиональный, инвентарь, да. Прежде Так всего, что можно, профессиональный. конечно, на деревянных лыжах поехать, но Да, там ну, и далеко ли- большунов никуда далеко не ли убежишь. доедешь, да, далеко ли доедешь. Поэтому, безусловно, те, кто находит хорошие лыжи и те, кто работает с фирмачами, так скажем, да, чаще всего те же фирмачи, которые являются производителями лыжного инвентаря, они стараются тоже хорошие лыжи давать сильным спортсменам. Когда они заключают контракт, они знают свои изюминки и стараются давать сильным. Поэтому к средним спортсменам, так скажем, всегда гораздо сложнее пробиваться вперед. Потому что в какой-то степени условия даже не равны. То есть как бы землю крестьянам, фабрике рабочим, хорошие лыжи всем. Почти, да. Надо новый Хорошие такой все, лозунг. ну, самые хорошие лидерам. Понятно. Ну, в среднем где-то сколько пар тогда получается? Вот в среднем. Ну, в если- среднем, я думаю, что около 20 пар точно отбирает каждый. Мгм. Ну, Ну, вот. я имею в виду, это уже те, кто находится в национальной сборной. Если говорить на региональном уровне, ну, там от 5 до 10. Так. Да, где-то так действительно и есть, наверное. Так, не планирует ли Тюмень подавать заявку на проведение лыжных марафонов в серии Russia Опыт или World Опыт, по примеру Рыбинска в Ярославской области? Нет, не планируем. Мы считаем, что Ханты-Мансийский автономный округ, который сегодня проводит международный марафон, так скажем, то есть он четко уже вписался в российский формат, и мы прекрасно понимаем, что вот эти марафоны лучше проводить, так скажем, в весенний период. И в связи с тем, что мы со своей стороны участвуем в проведении конкурсов проведения этапов Кубка мира как по лыжным гонкам, так и по биатлону, да, и так или иначе мы до конца еще будем бороться в 2021 году за проведение чемпионата мира по биатлону. Поэтому у нас достаточно амбициозные цели, так скажем, и мы не хотели бы куда-то еще и распыляться, да. да? А вот все, что касается чемпионата России, параллельно мы это можем проводить. Мгм. Вот и мы смотрим 47 километров и 1/10. Седов, Мальцев также друг с другом. Но здесь, наверное, все-таки будут откладывать свое противостояние, наверное, до последних подъема, до последней прямой. И вот очередная такая минута ожидания. Но мы увидели, что в лесу сейчас буквально была камера показывает, там ничего не изменилось, также группа идет, также все друг за другом. И вот у нас же совсем-совсем скоро гонка за 2 часа перевалит. Так что мы подходим потихонечку к концу нашей трансляции. Ну, конечно же, никуда мы ее не прервем до завершения. Это было, наверное, в высшем степени кощунством, да, так, на 47 километров, хоп, обрубили, а дальше смотрите. Догадываетесь, мол, сами, да? А дальше догадывайтесь, хотя бы, ну, там уже понятно, кто первый, второй, да, просто непонятен порядок. А вот за 3-е место вообще интрига до последнего идет. Ну, хорошо, когда есть интрига. Ну, Это прежде всего кстати, вот этот наших чемпионат, болельщиков подстегивает. чемпионат поначалу интрига-то не очень радовал, на самом деле. Мы все видели, и у девушек там Непряева Было всех всё там прогнозируемо. обыграла, да, и Сергей Устюгов там уверенно 2 гонки забрал, окунулся в объятия болельщиков, заболел, может быть, от них. Вот, и дальше... Кстати, да, кстати, это первая гонка сегодня, которую выиграет на чемпионате России не Большунов и не Устюгов. Да, это точно. Так что ждем нового чемпиона страны этого сезона, этого сыктывкарского старта, да, сыктывкарского марафона. Вот только сейчас мы видим, появляются к промежуточной отсечке спортсмены. Нет, это нет, отстающие. да, это отстающие. Я удивился, думаю, как-то почему-то их 3 стало. Да, кто-то тоже смог догнать. Вот. Нет, это все-таки сейчас отстающие. Вот это Максим Валикжанин сейчас на 3-м месте промежуточно возглавляет эту группу преследователей. Дальше Рауль Шакирзянов из Республики Мордовия, 14-й номер идет. Константин Головацких, тоже Удмуртия. Ну вот удмурты могут сейчас вдвоем поработать. Почему бы и нет?
нам пока еще не показывает эту группу. Ну, в общем, скоро, по крайней мере, должны увидеть. да. Ну вот Сиземов Подходит к там концу. же по-прежнему держится. Мы видим сегодня, что пока что спортсмены из Коми, в общем, не на первых местах, но можно за Тюмень поболеть. Но стартовали Но красиво. стартовали хорошо. Стартовали красиво. То есть, если бы давали бы медаль за каждые 10 километров, Да. мы бы там бы нормально бы уже. Главное красиво стартануть и хорошо финишировать. Знаете, тоже здесь проводили промокомпанию к одному из фестивалей спортивных. Был забег для любителей просто, был забег на высотку на 13 этажей. Вот тоже ваш покорный слуга здесь бежал. Пришел к финишу последним, но в здание с момента старта, там было 100 метров, в здание забегал первым. То есть все камеры были на старте, возле входа в здание. Вот стартовало красиво, а дальше уже... Понятно. А дальше уже в стиле сегодняшней сборной Республики Коми. К сожалению, но мы все-таки, самоирония это должна присутствовать, как мне кажется, у всех. Ну и, наверное, все-таки в мужской части, в мужском марафоне не такие серьезные надежды возлагала команда нашего региона, вот как, например, вчера в женской. Да, там Ольга Царева Ну да. на финише действительно уже без сил практически осталась, и там уступила в борьбе за медаль, там, по-моему, 5-й либо 6-й финишировала Ольга. Мы напоминаем, по-прежнему у нас в студии Сергей Леонидович Усольцев, президент Федерации лыжных гонок и биатлона Тюменской области. Так что у вас есть еще вопросы. У нас на самом деле в общем не километр остался. Километр остался для Седова и Мальцева, а вот для других там где-то 2, наверное. Это вот по такому отставанию. Так что если у вас есть еще вопросы, пожалуйста, задавайте, мы ответим. В любом случае еще посмотрим финиш группы преследователей. То есть не сразу, в общем, трансляцию. Но и до последнего тоже не будем находиться, потому что вчера, вот, например, мы смотрели у женщин, там Александра Шимолина из Хакасии финишировала последней, и там с отставанием... И очень долго. И очень долго. В общем, прямо перед церемонией награждения. У нас церемония награждения запланирована здесь у мужчин на 2 часа. Я надеюсь, что никто где-то в 13:50 не прибежит. Вот, но вот она развязка, я уже как понимаю. Мы видим, смотрим, Седов, Мальцев. Седов у нас 7-й номер, Петр 6-й, 3-й Артем Мальцев. И Артем Мальцев здесь выходит, и мне кажется, Артема больше сил. Мне кажется, да. Да, Артема больше сил. Пожалуй, я с вами соглашусь. Да, здесь сейчас финишную прямую, ребята, покажите. Финишную прямую. Ну вот, Артем уже даже успевает оглянуться. Конечно, Седов сейчас добавляет, но он уже согласился. Но это да, он добавляет уже для того, чтобы не было такого отставания. Все-таки соперник тоже... Да, согласился. Да, зато Петр сказал, что я раньше руку поднял приветственную. Наши новые чемпионы. Да. Можно было и снег поцеловать Артему. Вот, Артем Мальцев, чемпион России, 50-километровом масс-старте, ну и Петр Седов, серебро. Ну, в общем, тоже можно поздравить, Петра заслужил, да, 50 километров. Вообще, все, кто эту дистанцию преодолевает, всех прошу поздравить с тем, что дистанция позади, в общем, не из легких. Видишь, раньше всегда говорили, если прошел 50 километров, стал мужчиной. Да, но видишь, вчера у женщин тоже многие, ну не многие, но несколько спортсменов сошли, не дошли все-таки до финиша. Вот, потом посмотрим, конечно, по итоговым протоколам, кто у нас там у мужчин Ну и вот самая главная развязка. Да. Самая главная интрига. Ну, вторая, да, все-таки там да. интрига была за первое место до финишного подъема. Здесь просто больше количество. Здесь, да, здесь... И вот пока смотрю, здесь Максим Валикжанин и Рауль Шакирзянов, да, вот на первых 2 позициях в этой группе преследователей. И здесь вот 12-й номер, Яков Сиземов, как раз ваш, из Тюмени, и Алексей Виценко, наш. Сиземов, по-моему, тоже уже так... Да, давайте посмотрим, вмешается ли представитель Коми и Тюмени в борьбу Валикжанина и Шакирзянова, Удмуртии и Мордовии, но вряд ли. Вряд ли, да. Вот Валикжанин уверенно идет к 3-му месту. Все-таки не зря мы верили в него. Ну, кстати, силы такие очень сохранил Максим хорошие, да, и
И здесь вот он третий, Шакирзянов четвертый, Виценко пятый. Вот. Хотя бы здесь, в мини-дуэли, Коми передела Тюмень. Не абы, конечно, какой повод для радости. Но опять же, вы, наверное, тоже должны быть рады. Мы всегда за конкуренцию, за здоровую конкуренцию. Ну и опять же, Яков Седемов все-таки седьмой там, да, или шестой даже Где-то финишировал. Тоже, наверное, хороший результат Хороший для результат, спортсмена. безусловно. Это если бы у вас Большунов бы финишировал седьмым, вы, наверное, расстроились. Там, или Спецов, там, седьмым, восьмым. Все зависит от того, к чему готовимся. Все-таки самое главное сконцентрироваться на основных стартах. Ну, да. Так, давайте мы посмотрим еще группу Федерации лыжных гонок. Вроде вопросов у нас нету. Вроде бы больше уже на все уже, что можно, Всё, отметили. что смогли, мы всё ответили. А сейчас еще раз обновим. Вот, ну и давайте, наверное, сразу для болельщиков мы закрываем приложение. То есть вопросов больше нету, можете уже, в общем, не задавать. И давайте, наверное, просто подведем итоги, Сергей Леонидович, итоги чемпионата для Тюмени, итоги вообще, довольны ли выступлением команды. Все гонки позади, можно уже теперь смело говорить. Ну, в первую очередь я хотел бы отметить высокий уровень работы оргкомитета. Были профессионально подготовлены трассы. Я думаю, что наличие нового ретрака дало свои результаты. Все, что касается стадиона, он обновился, и в том числе новое табло, которое появилось, оно помогает, я думаю, что и зрителям, и спортсменам. Я думаю, что эти камеры, которые появляются на трассе, это онлайн-трансляция в интернете, все это новый уровень. Поэтому прежде всего я хотел бы пожелать оргкомитету Сыктывкара, руководству Сыктывкара, во-первых, сказать большое спасибо за такой уровень проведения. Ну и, конечно же, пожелать, чтобы они не останавливались на достигнутом, а двигались только вперед. Есть куда и к чему двигаться. Ну и, конечно же, я хотел бы сказать, что мы всегда всех ждем у себя в гостях в Тюменской области, всегда будем рады и всем желаем успехов дальнейших, успехов в старте. И, конечно же, мы надеемся, что те люди, которые выступают вот на таких чемпионатах России, это и есть будущее нашей России, которые будут защищать на международной арене. Спасибо, Сергей Леонидович. Ну и со своей стороны тоже хотелось отметить, что у нас здесь последняя завершающая гонка чемпионата России. Трансляцию для вас организовали команда информационного агентства БНК. Все записи гонок можно посмотреть на портале нашего информационного агентства в Ютубе. Лишний раз, наверное, дополнительный раз хочется подвести итоги сегодняшней гонки. Напоминаю, у нас победил Артем Мальцев. Второе место Петр Седов. Третье Максим Валикжанин. Впереди у нас церемония награждения в 14:00. Ну и всем действительно спасибо, кто был у экранов, у телевизоров, компьютеров. Всем удачи. Ну и надеемся, что чемпионат России в Сыктывкаре будет еще в ближайшем, по крайней мере, будущем. И пройдет намного еще лучше, чем сейчас. Да, ну и, конечно же, хотелось бы поблагодарить всех, кто был неравнодушным, кто задавал вопросы. И, соответственно, мы верим, что благодаря вашим вопросам мы тоже откорректируем, так скажем, те программы развития, которые есть на территории. И, соответственно, будем делать все, чтобы лыжные гонки становились более популярными. И, соответственно, чтобы все более людей любили наши лыжные гонки. Да. Ну, на этом, пожалуй, все. Спасибо, Сергей Леонидович, за то, Спасибо. что были в эфире. На этом мы нашу трансляцию завершаем. До будущих чемпионатов, до будущих побед. Спасибо большое. Спасибо вам. Финиширует 20-й номер Антон Хатагин, Москва и Нижегородская область. Финиширует 25-й номер Максим Павлов, Москва и Итальянской области. Номер 29-й, номер выступал Павел Никулин, Москва,
35-й номер приветствует зрителей. Это Станислав Перляк. Он из Кировской области, также представляет Республику Татарстан. Номер 22 Антон Зюбин, Республика Коми. Третий номер Кирилл Южанин, Удмуртская республика. Номер 54 Дмитрий Баграшов, Удмуртская республика. Номер 52 Евгений Уляпин, Республика Коми. Мне некогда туда. Мне некогда туда. Понятно. Не надо. Это очень много. Итак, 67 номер Иван Анисимов, он из Республики Коми, а также выступает за Санкт-Петербург, мастер спорта международного класса. Номер 24 Максим Зубцов, Московская область.